우리를 그리스도 예수의 보혈로 구원하여 주심을 감사드립니다. Благодарим, что Ты Христом дал нам драгоценное спасение. 영원한 멸망과 저주에서 하나님의 자녀된 축복 누리게 하심을 감사합니다. Благодарим Тебя, что из вечного проклятия дал нам наслаждаться теперь благословением чада Божьего. 지금 이 시간 그리스도 예수 이름으로 기도할 때 성령께서 역사하심을 믿습니다. Мы верим, что и в этот час, когда молимся именем Иисуса Христа, Бог, Ты действуешь Духом Святым. 이 시간 그리스도 예수 이름으로 하늘의 군대가 동원되어지고 흑암 세력이 무너짐을 믿습니다. Мы верим, что именем Иисуса Христа сейчас сопровождают нас ангелы и сокрушаются силы тьмы. 우리 사할린 지역의 모든 종교와 우상과 교권 세력이 무너지게 하옵소서. Сделай так, чтобы на Сахалине, во всем Сахалине сокрушились все церковные власти, религия и идолопоклонство. 우리 마음속에 생각 속에 묶여있는 모든 불신앙과 모든 인간적인 방법들이 무너지게 하옵소서. Да сокрушатся на этом месте все человеческие методы и все человеческие мысли. 오늘 하나님 이곳에 와 있지만은 하나님의 나라가 우리의 가정과 모든 현장에 임하길 원합니다. Хотя мы находимся все на этом месте, но мы желаем, чтобы Божья сила действовала в наших семьях и на всех наших местах действия. 우리의 마음의 문을 열어주시고 말씀을 들을 때에 성령께서 역사해 주시옵소서. Господь, открой нам наши сердца, и в слышании Божьего Слова, Господь, Ты действуй Духом Святым. 말씀의 언약을 붙잡을 때에 주의 천군과 천사들을 파송하사 성취시켜 주시옵소서. Когда будем держаться за Слово, с заветом, тогда пошли войска небесных ангелов. 오늘도 이 시간에 최고의 응답받는 시간이 될 줄 믿습니다. Мы верим, что сокрушатся все силы тьмы, и в этот час получим наилучшие ответы. 하나님의 계획이 성취되는 시간이 되게 하옵소서. Сделай это время временем свершения Божьего Слова. 오늘 이곳에 마가다락방에 역사하신 성령의 충만함을 주시옵소서. Благослови и на этом месте в этот час, чтобы мы преисполнились Духом Святым, который действовал в горнице Марка. 예수 그리스도 이름으로 기도합니다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. 로마서 1장 2절로 4절까지 봅니다. Давайте мы все вместе прочитаем к Римлянам 1 глава, со 2 по 4 стихи. (1절로 4절까지) 같이 읽겠습니다. 1절부터 4절까지. 로마서 1장 1절부터 4절까지. Давайте мы прочитаем к Римлянам 1 глава с 1 по 4 стихи. Все вместе прочитаем. Все вместе. 3, 4. Павел, раб Иисуса Христа, призванный апостол, избранный благодатью мудрости Божию, которую Бог прежде обещал через пророков своих, святых Писаний, о Сыне Своем, который родился от семени Давида по плоти, и открылся Сыном Божьим в силе по Духу Святыни, через воскресение из мертвых, о Иисусе Христе, Господе нашим. Аминь. 러시아 말은 더 빠르네요. По-русскому выходит быстрее. 저는 한국에서 온 김성하 목사입니다. Я пастор Ким Сын Ха, приехал из Южной Кореи. 이 사할린에는 복음 가진 제자들이 많이 세워졌다고 소문을 들었습니다. Уже я имел слух о том, что на Сахалине поставлено много проповедующих учеников. 아니가 아니라 어제 오늘 몇 분을 만나보니까 확실하게 복음으로 세워졌습니다. И на самом деле это так. Я и вчера, и сегодня встречался с некоторыми нашими верующими. Они совершенным образом поставлены в благой вести. 이 복음 안에 있으면은 우리가 하는 것이 아니라 하나님의 하심을 보게 될 겁니다. Когда мы находимся в благой вести, тогда будем видеть, что не я делаю, а Бог будет все совершать. 로마를 어떻게 살리느냐? Как же оживляли Рим? 그건 어떤 정치나 권력이 아닌 복음으로 된 것입니다. Но это получилось не властью каких-то политиков, это получилось благой вестью. 러시아를 어떻게 살리느냐? Как же оживить Россию? 이 복음 가진 제자들이 일어날 때 역사에 나는 것이죠. Когда стали ученики проповедующие, тогда произошли такие Божьи действия. 그래서 아침에 했던 내용 속에 잠깐 요약을 좀 해야 되겠습니다. 못 들은 분이 계시기 때문에. Нужно сделать короткое содержание из того послания, которое я дал сегодня утром, потому что многие не слышали. 우리 인간의 문제가 무엇인가를 알아야 되죠. Нам нужно хорошо знать, в чем проблема человека. 되게 사람들은 문제가 많아서 힘들다 그럽니다. Многие люди говорят, очень трудно жить, потому что много разных проблем. 문제가 많아서 힘든 것이 아니라 내가 힘든 겁니다.
Не из-за того, что у меня много проблем, мне трудно. Просто 내가 мне 답이 трудно. 없으니까 내가 무너지는 것입니다. Мне трудно, потому что у меня нет ответов, поэтому я падаю. 그래서 이 인간의 문제는 바로 창세기 3장 문제죠. А проблема всего человечества является проблема Бытия 3 главы. 그것이 바로 하나님을 떠난 문제. Это есть проблема. Человек отлучен от Бога. 그래서 인간은 죄 가운데 빠져 있고 Человек 사단에게 ушел от Бога, 잡혔습니다. поэтому находится, во-вторых, во грехах и уловлен сатаной. 근데 하나님의 해결책이 있어요. Но есть Божье разрешение. 하나님의 해결책은 이 땅에 메시아를 보내시겠다는 겁니다. Божьим разрешением является обещание «Я пошлю Мессию». 신약에 그리스도를 보내겠다. В Новом Завете говорится «пошлю 그래서 шел 하나님을 Христос». 떠난 문제는 바로 참된 선지자가 오시겠다. То есть проблема ухода от Бога разрешается, когда придет истинный пророк. 죄 문제 해결하는 건 참 제사장이 오시겠다. Проблему греха разрешит, когда придет истинный священник. 사단의 문제는 참된 왕이 오실 것이다. И проблема сатаны разрешится, когда придет истинный царь. 그러면 그 증거가 뭐냐? 증거. А свидетельство этому что же будет? 증거는 바로 하나님께서 말씀을 성취하셨죠. А во свидетельство этому Бог взял и свое Божие обещание, слово, совершил. 참 선지자로 오시기 위해서 하나님 만나는 길이 되셔야 되는데 그분이 성육신 하신 것입니다. Для того, чтобы пришел истинный пророк, должен прийти во плоти человеческой Бог, и это есть воплощенная святая плоть. 하나님이 인간의 몸을 입으셨다는 것은 지금 우리 안에도 들어오실 수 있다는 얘기죠. То, что Бог стал плотью, пришел на эту землю, это означает, что Он может войти и в нашу душу. 그래서 참 제사장으로 오셨다는 말은 그분이 십자가에서 죽으셨다는 말이죠. А то, что Он пришел истинным священником, это означает, что Он умер на кресте. 보라 세상 죄를 지고 하는 하나님의 어린 양이로다 그랬어요. Смотри, идет Божий агнец, который взял грехи всего мира. 이미 저와 여러분의 모든 과거, 현재, 미래 죄 문제를 다 해결했습니다. То есть все ваши и мои будущие, прошедшие и настоящие грехи Христос разрешил уже. 근데 어떤 사람은 그럽니다. 그래도 그렇지 내가 이 죄를 지어가지고 교회 갈 수 있냐 그럽니다. Но все равно некоторый человек может сказать так: я так согрешил, разве могу пойти в церковь? 부부가 한참 막 싸웠습니다. Супруги, они конкретно поссорились, 예배 드리러 가야 됩니다. но надо идти еще на богослужение. 아이고 나같이 싸우는 것이 어떻게 교회 갈 수 있겠냐. Но совесть подсказывает, как же я такой, вот, который сейчас только что дрался, я пойду на богослужение. 나는 예배 드릴 자격이 없다 У 그럽니다. меня, чувствую, даже нет у меня, значит, права идти на 요 богослужение. 양심 속에서 자꾸만 이게 소리가 Но 나오죠. в совести он слышит такой глаз. 나도 모르게 그 소리가 누구냐 하면은 바로 사단이 나를 자꾸만 고소하는 겁니다. Вот это я не знаю, незаметно для самого себя. Я слышу такой глаз, но сатана вот таким образом меня подстрекает. 네가 그래가지고 교회 가서 집사할 수 있냐? И ты таким обликом можешь пойти в церковь и быть еще диаконом. 네가 그래가지고 교회 가서 이 앞에서 기도할 수 있냐? И таким образом ты можешь пойти в церковь и еще молиться перед верующими. 자꾸만 사단은 우리 속에 정죄의식을 심어줘요. Постоянно сатана сеет чувство согрешения. 그때 뭐라고 고백해야 됩니까? И как же мне нужно тогда исповедовать? 마귀한테 속으면은 이렇게 말할 수 있어요. Если я могу обмануться сатаной, тогда я могу сказать ему так. 그래 맞아. 나는 그렇게 할 수가 없다. 나는 정말 교회 갈 수가 없다라고 이야기합니다. Если человек обманывается сатаной, тогда он говорит так, в ответ: да, я не имею права идти в церковь. 근데 예수님은 이미 십자가상에서 끝냈다고 얘기합니다. Но я продолжаю дальше. Но Иисус Христос вот этой проблеме положил конец. 히브리서 9장에 보면은 예수님은 대제사장이시다. Евреям 9 главе там написано, что Иисус Христос является первосвященником. 대제사장은 1년에 한 번씩 양을 잡아서 피를 뿌리는 것입니다. Кто такой первосвященник? Это тот, который один раз в год приносит жертву всесожжения, убивает ягненка, проливает кровь на жертвенник. 근데 예수님은 영원한 하늘의 대제사장이 되셨다. А вот Иисус Христос, Он является единственным на небесах первосвященником. 예수님은 십자가에 흘리신 피를 하나님 보좌 앞에 뿌리셨습니다. Вот таким образом, этот первосвященник Иисус Христос, Он пролил перед жертвенником Божьим свою святую кровь. 내가 전 인류의 모든 죄를 십자가에서 끝냈다고 하나님 앞에서 공포하십니다. И своей пролитой кровью на жертвеннике Он исповедовал перед Богом, что Он пролитием своей крови положил конец всем грехам.
하나님은 그 피를 보시고 우리를 향해서 의롭다고 하십니다. А Бог же, глядя вот на эту кровь, признает нас праведными. 그래서 그리스도의 피를 믿는 자는 의인이 되는 것입니다. И поэтому каждый верующий в кровь Иисуса Христа становится праведным. 내가 아무리 죄를 지어도 그리스도의 십자가의 보혈의 피를 믿는 것입니다. Каким бы я грешником, согрешающим в данный момент я не был, но верующий в кровь Иисуса Христа, он является праведным. 찬송가에도 그런 찬송이 있습니다. Есть такое восхваление, гимн. 그 피가 마음속에 큰 증거 됩니다. Что кровь Иисуса Христа стала свидетельством в моей душе. 너희가 그 죄를 해결하기 위해서 뭔가 노력하고 열심히 하는 것이 아니라 하나님의 증거를 붙잡으라는 것입니다. То есть для того, чтобы разрешить вот этот совершенный тобой грех, ты не старайся что-то самому сделать, но ты держись вот за это большое свидетельство. 맞습니까? Правильно или нет? 아멘은 크게. 그래도 아닌데요. Все равно говорят нет, молчат некоторые. 아멘 맞습니까? Правильно? 그러니까 우리는 마귀에게 속을 수가 있어요. А мы можем легко обмануться сатаной. 이미 예수님은 부활하셔서 승천하시고 그 피를 하나님 보호자 앞에 뿌리셨다. Иисус Христос, Он умер, воскрес, Он вознесся на небо, Он заранее уже пролил эту свою святую кровь. 이 땅의 대제사장은 양의 피를 가지고 지성소에 들어가서 법궤 위에다 피를 뿌렸습니다. Первосвященники, земные люди здесь на земле, они же входили в святая святых и на жертвенник проливали кровь животных. 그래서 모든 백성의 죄가 사여짐을 공포했습니다. И он возвещал, что все грехи израильского народа прощены уже. 지금도 하늘 보호자에서 우리 주님께서 우리의 모든 죄가 사해졌다고 말씀하십니다. Но Господь и сейчас на небесах, Он говорит нам о том, что пролитием Его собственной крови прощены грехи всех людей. 왕이신 증거가 무엇이냐? 그분이 바로 부활하셨다. А что же является свидетельством вот этого истинного царя? Свидетельством является воскресение Его. 하나님이신 증거로 부활하셨어요. По свидетельству того, что Иисус является Богом, Он воскрес. 사단을 깨뜨리신 증거로 По 부활하셨어요. свидетельству того, что Он победил сатану, воскрес. 그렇다고 하면은 이제 성육신 하신 그리스도 예수로 말미암아 우리에게 하나님 역사하는 길이 열렸죠. 성령 역사. Через святую воплощенную плоть Иисуса Христа Бог открыл нам путь к Богу. 참 선지자 되신 그리스도로 말미암아 성령이 역사하시는 길이 됩니다. То есть через истинного пророка, воплощенного, пришедшего на эту землю, Бог открыл нам истинный путь встречи с Богом. 참 제사장 되신 그리스도로 말미암아 우리의 신분이 바뀌었습니다. То есть через истинного пророка Христа у нас изменился наш статус. 과거에는 사단의 종로로 타면서 귀신들이 우리를 괴롭혔습니다. В прошлом же мы были рабами сатане и бессмучили нас. 우리가 예수 그리스도를 영접함으로 우리의 신분이 바뀌어지는 순간에 하나님은 주의 천사들을 파송하십니다. И когда Иисус Христос, который победил этого сатану, когда я его принимаю, меняется мой статус, и тогда я уже, ангел уже начинает служить мне. 그래서 참 제사장 되신 그리스도 이름으로 지금도 하늘의 천군과 천사가 동원되는 겁니다. И поэтому и сейчас именем истинного священника Иисуса Христа ангелы сейчас действуют на небесах. 부활하신 주 예수 그리스도로 말미암아 그 참된 왕의 직분으로 흑암 세력은 결박된 것입니다. И во свидетельство истинного царя Христа и сейчас дается свидетельство. 그래서 이 비밀을 누리라는 것입니다. И Бог желает, чтобы мы все всю эту тайну наслаждались и этим пользовались. 그래서 여러분 메시지를 계속 들어보셨죠? Вы постоянно слышали до сих пор послание. 주 예수 이름을 부를 때 성령이 역사하시고 천사가 동원되어지고 흑암 세력이 무너진다. Когда мы призываем имя Господа Иисуса Христа, тогда Дух Святой начинает действовать, ангелы сопровождают и сокрушаются силы тьмы. 지금도 예수 이름을 부를 때 하나님께서는 그리스도의 일을 하고 계신 것입니다. И сейчас, когда мы призываем имя Иисуса Христа, Бог совершает дела Христа. 그러니까 이게 이해가 된 다음부터 이게 올바로 고백될 수 있죠. Когда вот это у нас будет получаться осознание, тогда мы можем видеть истинные дела Святого Духа. 성령 역사한 다음에 천사 동원한다고 그랬지 이렇게 외워가야 되는 것이 아닙니다. Это нам просто не выучить нужно, значит Дух Святой действует ангелы и сокрушаются силы тьмы.
그리스도 예수 이름을 부를 때 성령께서 역사하시고 천사가 동원되어지고 흑암이 꺾이는 것입니다. Но нам нужно действительно знать вот этот процесс. Когда я призываю имя Господа, то оно происходит вот так. Действие Святого Духа, действие ангелов и сокрушение сил тьмы. 요걸 바로 그리스도를 붙든다 그럽니다. Вот про это и говорят. Держится за Христа. 아니 그리스도를 붙들어야지 다른 거 붙들면 안 되죠. Но нам нужно держаться истинно за Христа, а не за что-то другое. 그래서 그리스도 모르고 교회 다니는 것을 신념이라고 신념. 그리스도를 모르고 교회 다니는 것을 신념이라고 해요. 신념, 믿는, 내가 그냥 믿는 거예요. А вот если же человек, не веря во Христа, но ходит в церковь, это называется просто человеческая собственная вера. 그리스도께서 이루신 일을 믿는 것이 바로 확신인 것입니다. Но вера во Христа, вот это является настоящей верой перед Богом. 우리는 이 사실을 믿고 교회 다니지 이거 그리스도께서 하신 일을 모르고 교회 다니면은 종교 생활하는 거예요. То есть, если я не знаю Христа и хожу в церковь, я на самом деле веду религиозную жизнь. 요 사실을 누가 계속 깨닫게 하시냐? 우리 안에 계시는 성령께서 깨닫게 И 하십니다. кто же вот эту реальность, этот факт дает нам постоянно осознавать? Дух Святой, который находится во мне. 아니 그리스도 예수는 모든 문제 해결자라며요. Вот говорят, что Иисус Христос является разрешителем всех проблем. 모든 문제 끝났습니다. Все проблемы закончились. 그럼 지금에 있는 문제는 뭡니까? А тогда что означает вот нынешние проблемы, которые сейчас у меня 하나님의 есть? 중대한 계획이나 하나님이 중대한 갱신을 요구하는 겁니다. На самом деле Бог же через это все желает истинно, чтобы мы видели Божий план, и Он желает, чтобы мы обновились. 아니 문제를 붙잡지 말고 그리스도께서 이루신 확신을 가지라는 거예요. То есть, но через эту проблему Бог говорит, не держите за ваши эти проблемы, но вы верьте и имейте то, что Бог дал, совершенное разрешение. 그 되게 우리가 기도할 때 막 문제 해결 달라고 기도하잖아요. В основном люди молятся так: Бог, ты сделай вот так, разреши вот эту проблему. 그게 바로 종교 생활이에요. Это есть религиозная жизнь. 이미 우리의 문제는 다 끝났어요. Наша проблема заранее уже все закончена. 아니 지금 우리 자녀가 지금 애먹이고 우리 가정에 지금 남편이 애먹이는데 이거 문제 아닙니까? Но это разве не проблема? Муж мучает меня, и мой ребенок в семье тоже проблемы создает. 그거는 현장을 보라고. На самом деле Бог это мне показывает место действия. 그 응답을 받으라고. И через это, чтобы я получил ответы. 그런 문제 가진 사람들을 살리라고 나에게 주신 메시지입니다. Бог дает мне через это просто послание. Ты оживляй людей, которые имеют вот такие точно проблемы. 그러면 남편을 보고 아니면 자녀를 보고 오히려 감사해야 돼요. И тогда уже я должна смотреть другими глазами на мужа или на детей и благодарить наоборот. 내가 어찌 너를 낳아가지고 이 고생이냐 그러지 말고 너는 나에게 최고의 축복이다. И не говорите так, и как это я тебя родила, зачем? А говорить наоборот, ты самый лучший мое благословение. 아 사단은 이렇게 활동하고 지금도 속이고 있구나 이걸 보라는 거예요. То есть Бог говорит, смотри, как сатана в нынешнее время сейчас действует и как обманывает людей. 여러분이 앞으로 최고의 전도자로 서실 것을 확신합니다. Я точно знаю, что вы являетесь точно проповедующими, которых Господь принял решение использовать вас в будущем. 우리가 이 복음 안에 있으면서도 자꾸만 내 속에 종교심이 남아 있어요. Мы, находясь в благой вести, но в себе же имеем еще сущность религиозную. 아직도 내 속에 내 생각 속에 뭔가 참 뭘 해야 된다고 생각하는 게 많이 В 있어요. моих мыслях внутри меня имеется еще что-то такое, что я должен что-то сделать. 그래서 오늘 이 성령께서는 이미 끝냈다고 우리 안에서 자꾸만 탄식하시고 말씀합니다. А Дух Святой же, Он всегда скорбит и говорит нам о том, что все уже закончилось. 내가 문제에서 넘어져서 혼자 훌쩍거리고 앉아 있으면요 성령이 우리 속에서 말씀하십니다. Если же я сижу один так в одиночестве и, значит, всхлипываю из-за моих проблем, Дух Святой же мне тогда говорит: 야 이 바보야 2000년 전에 다 끝냈다고 이야기합니다. ну ты дурак, 2000 лет назад уже пришел конец всем этим проблемам. 이미 그 문제 속에 빠져 있지 말고 언약을 붙잡으라는 겁니다. Что ты схватился за эти проблемы? Держись за совет. 그러니까 이 문제를 자꾸만 우리는 크게 보고 그리스도를 약하게 보는 거예요. Мы всегда видим проблему в таком раздутом видении, значит, размере, а Христос такой маленький. 그래서 우리가 제가 어릴 때 불렀던 그 찬양 중에 너희들도 이 물처럼 마음이 맑아라 그런 찬양이 있어요. 마음이 맑아라. В детстве я еще пел вот такое восхваление. И ты тоже стань таким чистым, как эта родниковая вода. 너희들도 이 꽃처럼 마음이 고하나. Твоя душа да будет такой прекрасной, как эти цветы. 이게 바로 종교 찬양의 종교. Это и есть религиозная песня.
우리 이 찬송 중에도요 종교성이 있는 것이 많이 있어요. Вот очень много среди наших гимнов, там где смысл религиозный скрывается. 뭘 내가 해야 되는 것처럼 이렇게 잠깐만 여기서 이야기하고 있어요. То есть и в восхвалениях есть такое, что я должен стать вот таким вот именно. 그 우리 찬양도요 복음 찬양, 보혈 찬양을 많이 불러야 돼요. И мы должны восхвалять, напротив, благовестнические, о смысле ценности крови. 죄에서 자유를 얻게 하면 보혈의 능력 이런 거 있잖아요. Грех победить желаешь ли ты? 자유를 얻게. Грех пожелаешь ли ты? 그 다음에 내가 그 비를 6월절 그 양의 비를 볼 때 그 있어요? 없어요? 하나님은 이스라엘 백성들을 애국에서 건지기 원하시죠. Бог желает спасти израильский народ из рабства. 하나님이 6월절 양의 피를 바른 집이 있는가 없는가 본다는 거예요. И для этого Бог смотрит, косяки двери помазаны кровью агнца или нет. 저주와 재앙이 꺾이는 길은 피가 있냐 없냐를 본다는 거예요. Для того, чтобы сокрушили все проклятия, Бог смотрит, есть кровь на косяках или нет. 오늘 여러분에게 착하냐 안 착하냐 이걸 하나님 따지는 것이 아닙니다. Бог сейчас не допрашивает, ты в конце концов стал добрым или не стал еще. 여러분 속에 복음이 있냐 없냐 이걸 보신다. Бог смотрит, высматривает, есть внутри вас благовестие или нет его. 생명이 있냐 없냐 이걸 보시는 것이지 Бог смотрит, 우리 수준을 보는 것이 아닙니다. имеется ли вечная жизнь или не имеется, но Он не смотрит наш уровень. 오늘 이것이 아주 기도할 때 우리 삶 속에서 아주 중요한 포인트입니다. И я сейчас говорю о нашем целенаправленности в нашей жизни, когда мы молимся. 자, 그러면은 하나님은 어떤 분이시냐? Тогда, какой же Бог? 하나님이 어떤 분이십니까? 아, 하나님 바꿔요. 창조주 하나님이시구나. Бог является Творцом. 하나님은 능력의 하나님이시구나. Бог является Богом сил. 야, 하나님은 거룩하신 분이구나. Бог является святым. 그리고 하나님은 만왕의 왕이시구나. И Бог является царем всех царей. 우리가 이 하나님에 대해서 여러 말로 할 수 있어요. Мы о царе можем сказать вот так, различным способом. 이렇게 되면은 하나님이 어떤 분이시냐라고 고백하면은 잘못하면 신비주의로 갈 수 있어요. Но вот таким образом, если мы будем исповедовать о Боге, то мы незаметно для самого себя можем впасть в мистицизм. 아니면 율법에 빠질 수 있어요. Или можем впасть просто в законничество. 자기 신념에 빠질 수 있어요. Или можем впасть просто в свою уверенность. 그렇죠. 창조주 하나님이니까 능력의 하나님이니까 내가 능력 받아야 되죠. Вот представьте, если Бог является Богом сил, то я должен получить силу. 조용하신데 제가 이야기하는 것이 이해가 잘 안 될 수도 있을 거예요. То, что вы так тихо слушаете, может быть, это знак того, что недопонимаете то, что я говорю. 이걸 반대로 나바로. 어떤 분이 하나님이시냐. Кто такой Бог? 우리가 이 어떤 분이 하나님이시냐를 알아야 돼요. Мы должны знать, кто такой Бог. 분명히 하나님은 언약의 하나님이십니다. Однозначно, Бог является Богом Завета. 하나님은 자신의 이름을 스스로 우리에게 알려주셨어요. Бог, Он сам дал нам знать о смысле своего имени. 다른 모든 만물의 이름은 사람이 지었지만은 하나님의 이름은 나는 여호와다. Бог, когда сотворил все творение, человек ведь дал имена. 예, 출애굽기 3장 15절에 말씀하셨죠. Но в Бытие 3:15 Он говорит, кто Он такой, сам Бог. 그러니까 하나님은 언약을 주실 뿐만 아니라 언약을 주시고 언약을 이루시는 하나님이시다. То есть Бог является не только тем Богом, который дает завет, но Бог является Богом, который еще совершает свой завет. 언약을 줬다는 말은 창세기 1장 27절 언약이죠. А что же является заветом, который Бог дал? Это Бытие 1:27. 너는 사람이고 하나님과 함께 있어야 된다. Ты являешься человеком, и ты должен жить вместе с Богом. 하나님 떠나면 죽는다. Но если ты уйдешь от Бога, ты умрешь. 이제는 모든 만물을 정복하고 다스리라. И теперь, второе, ты наполняй, обладай, владычествуй всем творением. 이 언약 안에 있으면 하나님이 정복하고 다스림을 그 능력을 주시겠다고 했습니다. То есть Бог дал такое обещание, если ты будешь находиться в этом завете, тогда дам тебе силу, чтобы ты мог владычествовать над всем. 그래서 여러분이 복음 안에 있으면은
전도는 누가 하시냐? 하나님이 만들어 가십니다. Поэтому, если вы будете находиться в благой вести, тогда проповедание будет совершать сам Бог. 내가 전도 안 돼서 갈급한 것보다도 하나님이 더 급하세요. Ну вот я, если там что-то там жаждаю, переживаю о проповедании, но еще больше переживает о проповедании сам Бог. 제가 중국에 가봤더니 막 도로를 팍 닦더라고요. Я был в Китае, и там, значит, дороги такие прокладывали. 내년에 올림픽입니다. Следующий год там Олимпиада. 그리고 사스라고 하는 것이 이 사스 질병이 있어가지고요 도로를 깨끗하게 정비했어요. И так как там болезнь СПИД, да, сильно так. 예, Поэтому дороги стали делать чистыми еще. 이게 하나님의 작품입니다. Вот на самом деле это является Божьим шедевром. 네, 하나님의 작품. 하나님이 만드신 것이야 그렇게. 올림픽 하는 것도 전부 다. Ну на самом деле и Олимпиаду, и вот то, что дороги они прокладывают, на самом деле Бог это все делает. 왜 그렇습니까? Почему? 복음 받을 중국 현장에 제자가 있어요. Потому что на этом месте действия, которое называется Китай, там есть проповедующие ученики. 여러분 우리가 이 돈 버는 것도 이 흐름을 잘 알아야 되거든요. И вот мы тоже зарабатываем деньги, но должны знать хорошо процесс, весь этот процесс. 이 시간표를 잘 알아야 돼요. Мы должны хорошо осознавать время, эпоху. 저 어느 지하 상가에서 가게 하는 아가씨가 있어요. Вот я знаю одну девушку, которая в подвальном помещении, она ведет магазинчик. 지하 상가는 가게가 잘 안 될 수 있잖아요. А вот в подвальном помещении там торговля не так хорошо ведь может идти. 근데 이 아가씨는 너무 잘 돼가지고 가게를 2개를 하고 있는 거예요. Но у этой девушки до такой степени хорошо, успешно идет торговля, что она открыла еще второй магазин. 어떻게 2개를 다 할 수 있냐? Я так, значит, спрашивал, как она может вести сразу два магазина. 저녁 퇴근 때쯤 돼가지고 이 사람들이 많이 다니는 그 기차역 앞에 갑니다. Она идет, значит, перед вокзалом, там, где очень много людей скапливается в вечернее время. 그래서 조사를 하는 거죠. И она там исследует. 어떤 색깔의 옷을 좋아합니까? Она сама идет и проводит такие тестирования у людей в многочисленных, многолюдных местах. Какого цвета одежды вы больше любите? 어떤 디자인을 좋아하십니까? Какой дизайн вы любите одеждой? 뭐 다 조사해가지고 물건 갖다 놓으니까 안 팔릴 수가 없죠. Она, значит, провела такое тестирование, а потом, значит, накопила вот это, столько товаров нужных для людей. Ну, естественно, торговля идет хорошо. 그러니까 아침에는 물건 띄우고 저녁에는 나가서 조사해 오고. И она утром идет за товаром, а вечером идет и проводит опрос. 지금 여러분 이 복음의 바람이 지금 어떻게 흘러가고 있는가를 이렇게 잘 보셔야 됩니다. Подобно этому мы должны знать хорошо, как же проходит течение благовествования. 지금 이 복음이 예루살렘으로부터 해서 유럽으로 이렇게 마게도냐로 퍼져나갔죠. Благая весть, она из Иерусалима дальше вошла в Европу и дальше пошла в Македонию. 이게 영국으로 해서 미국으로 이렇게 쫙 복음이 지금 Через 흘러갔습니다. Англию, через Америку и далее пошла эта благовесть. Куда? 이것이 지금 한국을 통해서 지금 동남아 쪽으로 계속 퍼져나가고 있어요. Вот через Южную Корею и сейчас через Восточную Азию далее вот проходит благая весть. 과거에 무디, 웨슬레 이런 사람들이 일어나가지고서 부흥운동을 일으켰어요. В прошлом были такие проповедующие Муди, Весли, и они проводили движение возрождения. 영적 각성 운동도 일으켰어요. И они проводили движение восстановления духовной жизни. 근데 그 루터 같은 사람이 종교개혁을 했습니다. Была эпоха Мартина Лютера, когда он совершил религиозную реформацию. 근데 그 당시에 루터가 과연 지금의 우리 심정과 같은 복음을 깨달았을까? Но в ту эпоху Мартин Лютер, он мог ли осознать благую весть до такой степени, как мы сейчас осознаем? 그 당시에 천주교의 교권과 비리를 향해서 말씀의 도전장을 낸 것이죠. Но тогда, противостав силам католицизма, Мартин Лютер, он противостал словом благой вести. 근데 도전을 해서 개혁을 시켰지만은 진정한 복음이 회복되었을까? Хотя, противостав католицизму, он совершил религиозную реформацию, но совершенно ли он наслаждался, пожинал благую весть? 이 말씀을 유지하기에 너무나 바빴다. Ему в то время некогда было просто для того, чтобы вот это слово благовестия использовать в жизни. 그러다 보니까 천주교에 있는 이런 의식이나 형식들이 그대로 교회에 들어와 있는 것들이 많이 있죠. И поэтому облик верующей жизни, католической верующей жизни, как был, так и остался до нынешних времен.
그러니까 우리 의식 자체가 너무나 묶여 있을 수도 있어요. И поэтому мы можем находиться еще в формальной жизни верующей. 정말 이 복음은 인생의 모든 문제 해결이고 그 이름으로 지금도 성령이 역사한다는 사실이 과연 확신되었을까? И из-за этого мы не можем на самом деле утверждать о том, что благая весть является разрешением всех проблем. 그 이후로 이 복음의 진정한 회복은 없었어요. И не было это распространено и еще об этом. 교회사와 역사를 봐도 진정한 이 복음 운동이 일어난 적은 없었어요. И поэтому не было истинного восстановления благой вести до этого времени. Не было. 근데 하나님은 이 복음 운동을 사실 바울 이후에 처음으로 회복시키셨어요. И после эпохи служения апостола Павла сейчас Господь на самом деле первый раз восстанавливает движение такой благой вести. 그래서 이 성경적인 전도 운동이 아니면은 안 되게 돼 있어요. И вообще сделано так, что если мы будем проводить движение благой вести не по Библии, то у нас не получится ничего. 중국에 가면은 순수 한족들이 있죠. 중국 사람이 있어요. 순수 중국 사람들. И в извините, в Китае имеется китайцы, ну, настоящие китайцы. 그분들도 저쪽에 그 우르무치라고 하는 데서 비행기 타고 3시간, 4시간씩 해서 오기도 합니다. И вот коренные китайцы, коренные, да, издревле они китайцы, и они, есть такой город Удурмути, 거기는 이제 и они на самолете прилетают для того, чтобы услышать слово. 네, 월요일부터 화요일까지 집중적으로 이틀간을 계속해요. И они 2 дня, понедельник и вторник, постоянно слушают 2 дня Слово Божие. 근데 애기 없고 사업 문 닫아놓고 그래가지고 와서 말씀 듣는 거예요. Как они приходят слушать Слово Божие? Они закрывают свой бизнес, свою работу они оставляют, берут даже детей своих и приходят слушать Слово. 아, 이 복음이 지금 중국 현장으로 계속 들어가고 있구나. И Слово Благой Вести постоянно вот таким образом ходит в Китай. 과거에 다른 사상으로 들어갔던 사람들에게 하나님이 복음 운동을 지금 시작하고 계시는구나. Господь на самом деле проводит сейчас движение Благой Вести с теми людьми, которым вошла на самом деле другая идеология. 과거에 우리가 몰랐던 이 복음이 지금 회복된 이 축복을 우리가 누리고 있습니다. Мы сейчас наслаждаемся, пожинаем благую весть, ту, которую потеряли в прошлом люди и не могли его выявить. 단순하게 우리가 모여서 성경 공부해보자, 뭔가 좀 해보자는 것이 아닙니다. И наше сегодняшнее собрание, нынешнее собрание не является просто обучением Библии. 하나님이 지금 복음의 바람을 불러일으키고 있는 것입니다. Господь сейчас совершает ветер благовествования. 여기도 개나리 꽃 있어요? 개나리 없습니다. 예. 여기 꽃이 이제 사할린에서 피게 됩니다. Вот у нас на Сахалине тоже много цветов, да, но есть такие желтые кусты в Южной Корее. 이 바람이 불면요, 이 봄에 바람이 불면은 꽃이 살살 피는데 이거 누가 약속을 안 해도 저 위에 높은 저 높은 마을까지 계속 이 피게 됩니다. И вот как начинают цвести, значит, как у нас одуванчики, да, вот никто цветы не договаривались между собой, но как начинают цвести, расцветать одуванчики, все одуванчики начинают цвести и там где-то высоко на горах, везде. 꽃끼리 서로 뭐 전화해가지고 우리 꽃 피자 그런 거 없어요. Такое ощущение, как будто они все там позвонили друг другу и сказали, давайте мы все вместе расцветем. 이 봄바람이 불면요, 이 꽃이 쫙 편합니다. Но просто весенний ветер, когда начинает дуть, тогда все у нас одуванчики начинают цвести. 이 성령의 바람도 마찬가지예요. Подобно этому есть ветер Святого Духа. 이게 지금 쭉 흘러가고 있는데 저 중국, 저쪽에 인도 계속해서 바람이 불어 들어가고 있습니다. Ветер Святого Духа сейчас дует по направлению в Китай, Индия и в том направлении постоянно. 요 시간표 속에 내 사업과 내 모든 인생을 드리면 역사에 나게 돼 있습니다. Это есть такое сейчас Божье расписание. И если в этом расписании я же войду вместе со своей работой, тогда все будет совершаться в этом расписании. 그래서 오전에 말씀드린 것처럼 우리가 어떻게 기도 제목을 잡느냐. И поэтому, как я утром говорил, каким же образом я должен себе найти тему молитвы? 성경 속에는 분명히 있는데 잃어버린 것들. В Библии-то это имеется, но люди утеряли это. 성경은 분명히 되어지는데 안 되고 있는 В 것들. Библии-то точно сказано, получается, но у меня не получается. 이것들을 내가 찾아서 기도 제목을 잡는 거예요. Вот это я должен выявить для себя и должен это сделать темой моей молитвы. 그게 바로 뭡니까? 전도운동이 안 되고 있구나. И что же этим является? Я должен выявить. У меня не получается движение проповедования. 진정한 복음운동이 없구나. У меня нет истинного движения благой вести. 이 시대 하나님은 제자를 원하고 계시구나. Бог в это время хочет найти учеников проповедующих. 너희는 가서 Иисус сказал, вы идите. 복음을 깨달은 너희는 가서
Вы, те, которые поняли благую весть, идите. Иисус 이 говорит. 땅의 영적 문제를 아는 너희는 가서 Вы, которые знаете о духовной проблеме, идите. 그리스도 예수 이름의 역사하는 성령의 비밀을 아는 너희는 가서 Вы, те, которые знаете о тайне Христа, о тайне Святого Духа, идите. 그러니까 여러분이 이 제자라는 단어를 놓고 기도하면 응답받습니다. И поэтому, если вы возьмете просто это слово ученики и будете держать за это слово молиться, вы получите ответ. 그래서 제자를 세우기 위해 지금 이 장소가 필요한 거죠. Для того, чтобы поставить учеников, нам нужно и это помещение. 하나님 이곳에 7천 제자가 모이는 응답을 주시옵소서. Бог, дай мне ответ, чтобы на этом месте мы могли поставить 7000 учеников. 아니, 제자라고 여기다가 이름을 써놓은 게 아니잖아요. 제자 이렇게 써놓지 Но у учеников 않았잖아요. на лбу-то не написано, что они ученики. 누가 제자인 줄 압니까? Ну, а кто знает, что этот человек ученик? 그러니까 이 자석도요. 이 자석은 쇠를 당깁니다. 이렇게. Магниты притягивают разных видов железа. 마찬가지로 이 복음을 증거하면 이렇게 따라오는 사람이 있어요. Точно так же, когда мы будем свидетельствовать благую вестью, тогда есть люди, которые начинают следовать за этим. 난 다른 거 필요 없다. 이 복음만 듣기 원한다. 이런 사람이 있어요. Есть такие люди, которые не хотят слушать что-то о чем-то другом, но хотят слушать только благую весть. 그래서 그런 사람이 바로 제자가 되는 거예요. Вот эти люди становятся учениками. 물론 갈급해서 따라가는 사람도 있어요. Но есть еще люди очень жаждущие, и поэтому они только следуют. 자, 하나님 분명히 언약을 주시는 하나님이기 때문에 어떤 누구도 흉내를 내지 못합니다. Так как Бог является Богом завета, поэтому никто не может подражать больше Ему. 우리가 자녀를 낳으면 아이들 이름을 짓습니다. Когда мы рождаем детей, тогда мы даем имена своим детям. 왜냐면 구분하기 위해서. Для того, чтобы различать одного от второго. 제 딸은 은혜와 참입니다. Мою старшую дочь зовут Благодать Эне, и вторую зовут Чами. 예, 그냥 구분하기 위해서 이름을 지어놓은 Для того, 거죠. чтобы различить от одной к второй. 하나님은 다른 종교와 구분하기 위해서 자신의 이름을 주신 것입니다. Для того, чтобы от другой религии отделить, Он дал имя. 이거는 이미 하나님께서 예정하시고 약속하신 것입니다. Это является то, что Богом предопределено, это является то, что Богом обещано. 그래서 이 복음은 하나님이 그랬죠. 여기 오늘 2절에 보니까 이 복음은 하나님이. И сегодняшнем во втором стихе сказано, Бог, который Бог прежде обещал через пророков своих. 그래서 인간이 창세기 3장 이후에 다른 종교나 사상에 빠질까봐 하나님이 자신의 약속을 주셨습니다. И поэтому для того, чтобы мы не смешали с религией, Господь дал нам, значит, не смешали с Бытием 3 главы с религией, Бог дал нам другое обещание. 그래서 그리스도 메시아 이 언약을 붙잡으라는 И этим 겁니다. другим обещанием является Христос Мессия, Бытие 3:15. И Бог желает, чтобы мы держались за это. 그래서 우리가 이 복음을 이해하려고 하면은 영적 사실을 알아야 돼요. А для того, чтобы нам понять благую весть, нам нужно понять о духовной реальности. 다시 말하면 인간의 문제가 뭐냐? По-другому, что же является проблемой человечества? 그러면 이 문제를 해결하신 그리스도가 누구시냐? И тогда, кто же тот, который разрешил эту проблему? Христос. 그러면 그리스도가 무슨 일을 하시느냐? Какие дела сделал Христос? 이 영적 사실을 알아야 돼요. Мы должны знать вот эту духовную реальность. 우리 전도도 마찬가지입니다. Точно так же в проповедовании. 전도를 하려고 하면은 흑암의 세력이 꺾여져야 됩니다. Для того, чтобы проповедовалось, нужно, чтобы силы тьмы сокрушились. 바울은 어느 지역 가든지 먼저 전도를 하지 아니하고 흑암을 꺾었어요. Вот куда бы ни входил апостол Павел, он прежде всего не проповедовал, а сокрушал силы тьмы. 마태복음 12장 28절 29절에도 나와 있죠. 먼저 강한 자를 결박해라. И в Деянии 12, то есть от Матфея 12 главе 28-29 стихе тоже сказано, прежде всего, ты свяжи сильного в доме. 이 사실을 모르고 매일같이 우리 남편 구원해 주세요 그러면 되겠습니까? Но не зная об этом, об этой тайне, если я постоянно буду молиться, Бог, спаси моего мужа, тогда получится ли? 강도가 탁 이 앞에 만났어요. Вот, например, разбойник предстал перед вами. 저 원래 착하거든요. 저 죽이지 마세요. 그런다고 강도가 안 죽입니까? Из-за того, что вы скажете разбойнику, я такой добрый, не убивай меня, что разбойник из-за этого вас не убьет? 저 좋은 대학 나오고 박사학위 있거든요. 죽이지 ма세요. Ну, а если вы признаетесь ему, я окончил такой хороший университет, я профессор. 강도의 목적은 죽이고 뺏는 것입니다. Цель у разбойника одна – убить и отобрать. 마귀의 목적은 영혼을 빼앗는 것입니다. И цель у сатаны тоже – забрать душу человека. 여러분의 인생을 실패시키고 저주 가운데 빠뜨리는 것입니다. Цель сатаны для того, чтобы привести жизнь человека к совершенному поражению. 하나님이 없다고 계속 우리를 죄 가운데로 끌고 간다. И таким образом он говорит человеку одно – нет Бога, и приводит однозначно человека только к греху. 어떤 이 바보가 말입니다.
남의 집에 이 도둑질을 하러 들어갔어요. Один глупец вошел в какой-то дом, чтобы своровать. 아 근데 문을 열고 딱 들어가면 항상 종이 울리는 거예요. 딸랑딸랑딸랑. А он, когда он открывает дверь, всегда там колокольчики висят, и они начинают трезвонить. 아니 종이 울리니까 주인이 누구야? 그러고 뛰어나오는 겁니다. Ну и значит, хозяин услышал, колокольчики звенят, и говорит, кто там? 이 도둑놈이 혼자 생각을 해봤습니다. А вор так подумал внимательно. 야, 저 종만 없으면 되는데 저것 때문에 지금 내가 종소리 때문에 주인이 뛰어나오는구나. 저거 어떻게 할까 고민했어요. Хорошо было бы, если бы не было этих колокольчиков. Из этих колокольчиков хозяин сразу начинает. 저 종소리를 듣고 뛰어나오니 저거 어떻게 하면 저걸 종소리를 없앨까 생각했어요. И вор хорошо подумал, значит, как же сделать так, чтобы убрать вот эти колокольчики? 아, 드디어 생각이 났습니다. И пришла такая идея. 자기 귀에다가 솜을 막 꼽았습니다. Такая идея пришла. Он взял и уши заткнул ватой. 지금 불러봐. Себе ватой заткнул. 소리가 안 들리는 거예요. И он не слышит колокольчики. 야, 이렇게 기가 막힌 걸 몰랐구나. Ой, и такой я не мог об этом додуматься раньше. 다 훔치다가 Зашел, крал, 뒤에 보니 경찰이 와서 있어요. а он смотрит, сзади милиция стоит. 완전 바보지요. Глупый, да? 우리 뒤에 거꾸로 해석할 수 있어요. Мы можем растолковать все наоборот, подобно этому. 아니 근본 종을 띄어버려야지 이 귀 막는다고 되는 겁니까? Нужно колокольчики убрать, да? А что он заткнул себе уши, из-за этого он не слышит, значит нет колокольчиков, что ли? 자, 우리가 이 근본 문제를 모르는데 어떻게 해결됩니까? Подобно этому. Если мы на самом деле не будем знать основную проблему, как разрешаться наши проблемы? 하나님 우리 남편 구원해 주세요. 그래가지고 나오는 게 아닙니다. И поэтому, если я буду просто говорить, Бог, спаси моего 우리 мужа, 가정과 가문을 묶고 있는 흑암의 세력은 예수 그리스도로 결박받고 떠나갈지어다. ну, мы должны точно знать и должны прямо действовать. Именем Иисуса Христа сокрушаться все силы тьмы, которые действуют на мой род. на 우리에게 мою 이 семью. 권세를 주셨기 때문에 사용을 하라는 거예요. Бог же дал нам для этого власть, для того, чтобы мы 아니, использовали. 벌벌 떨지 말고 흑암을 꺾으라는 거예요. То есть Бог говорит, вы не дрожите от страха, но действуйте, сокрушайте. 그래서 루터가 그런 얘기했죠. И Мартин Лютер говорил так. 개와 마귀는 엎드리면 떠나간다. Когда наклоняешься, то убегают дьявол и собаки. 진짜 제가 한번 실험해봤어요. На самом деле я это испытал в жизни. 강아지가 막 물러 막 소리치면서 뛰어오더라고요. Собака бежала за мной, чтобы укусить меня. 낯선 사람이니까 그렇게 되겠죠. 제가 낯선 사람이니까 막 소리치면서 막 물을 비우고 또 달려오죠. Ну, собака чувствовала, значит, свою силу и бежала, чтобы укусить. 근데 바닥에 돌은 없어요. Значит, а я впереди не видел никаких камней. 제가 돌 짚는 흉내를 탁 Но 냈어요. я сделал вид, как будто бы камень подбирает. 그러니까 깨깨깨 하고 막 Но 도망가죠. этот щенок сразу убежал. 마귀도 마찬가지입니다. Точно так же дьявол. 그냥 기도가 아니에요. Но не просто молиться. 그리스도 예수 이름의 권세를 알고 기도할 때, Зная о власти имени Иисуса Христа, когда я молюсь. 그리스도 예수 이름으로 기도할 때 하나님의 일을 하신다는 확신이 올 때, Когда, зная об имени Иисуса Христа, я когда молюсь, и когда я знаю, когда я призываю, то какие дела Бог совершает. 그래서 여러분이 성령 충만하면은 마귀가 떠나가라 안 해도 떠나갑니다. И таким образом, если вы будете преисполнены Святым Духом, тогда вы даже и не будете говорить, чтобы дьявол ушел, он и то уйдет. 우린 대개요 막 결박 기도를 계속 합니다. Бывает, что мы постоянно молимся молитвой сокрушения сил тьмы. 아, 이쯤 되면 마귀는 떠나가겠다 해가지고 기쁩니다. А потом становится радостным, думая, если я настолько уже сокрушал, то дьявол сокрушился. 이거는 마귀 결박을 확신하는 것이지 그리스도를 확신하셔야 돼요. Это я просто уверен в сокрушении сатаны. На самом деле нам нужно быть уверенным во Христе. 이게 이해가 잘 돼야 됩니다. Об этом нужно нам, во-первых, хорошо понять прежде всего. 막 10분 동안 취소를 하다가 이제 아 됐구나 싶어가지고 이제 Я 편안해지죠. 10 минут подряд молился сокрушением сил тьмы, и я просто обрел уверенность в сокрушении тьмы. 마귀가 결박되어짐을 믿지 말고 그리스도께서 하신 일을 확신해야 돼요. Но прежде чем об этом, что сокрушило силу тьмы, вы верьте совершенным образом в Христа. 여러분 그리스도 확신이 성령 충만입니다. Поэтому уверенность во Христе – это есть переполнение Святым Духом. 우리가 이 복음을 잘 모르면 잠깐만 다른 걸 하게 되는데 인간의 문제가 뭐냐? То есть, если я хорошо не знаю Благую весть, тогда мы что-то другое постоянно делаем. В 원죄 чем 문제라고 проблема 원죄 человечества? 원죄 문제. Проблема человечества является это первородный грех. 그래서 이 원죄 문제는 우리가 할 수 없기 때문에 하나님이 그리스도를 보내기로 약속하셨구나. И так как мы не можем разрешить первородный грех, поэтому Бог послал разрешителя Христа. 하나님의 이름이 뭡니까? Как зовут Бога? 예수. Иисус. 우리에게 유일한 이름을 주셔서 예수. Бог дал нам единственное имя Иисус.
그 여러분이 예수 그리스도 이름을 부르는 만큼 성령 역사가 되어 있습니다. Насколько вы будете призывать имя Иисуса Христа, настолько будете свой Дух 예수 Святой. 이름의 비밀을 아는 만큼 누리게 되어 있어요. Насколько вы будете знать имя Иисуса Христа, настолько вы будете наслаждаться этим. 예수께서 하신 일이 확신되어지는 만큼 맡기게 되어 있어요. Насколько вы будете уверены в делах Иисуса Христа, настолько вы сможете все доверить Богу. 하나님 맡깁니다 해도 잘 안 맡겨지죠. Вот вы, кажется, доверяете Богу, но не доверяете хорошо, да? 집에 가면 또 머릿속에 또 떠오르는데. Домой пришли, а опять вспомнили о проблеме своей. 그러니까 문제나 염려에 잡히지 말고 그리스도께서 하신 일을 확신하시면 돼요. И поэтому нам же нельзя допустить, чтобы мы уловлены стали проблемами, но мы должны обрести уверенность во Христе. 자, 오늘 이게 로마서의 아주 그 중요한 내용이기 때문에 이 복음은 2절에 보니까 이 복음은 그래서 복음. И к римлянам книга, это является очень важным для нас. Вот во 2 стихе сказано, 바로 예수 그리스도께서 하나님의 아들이시다 이 말이죠. что Бог нам обещал, что через пророков своих, что обещал, Он обещал в Писании благую весть о том, что Иисус является Христом. 그 증거가 바로 성육신과 십자가와 부활입니다. То есть это на самом деле является святая плоть, дела на кресте и воскресение. 이거는 하나님이 그랬어요. 이 복음은 하나님이 그랬어요. И сказано, что Бог, вот это прежде всего, 이거는 도 닦거나 공부해서 된 것이 아니다 이 то есть 말이죠. это означает, что не я своими усилиями, милосердием вот этого добился, но Бог. 사람이 만든 것이 아니다 이 То 말이에요. есть не человек сделал, но Бог, да. 하나님이 우리에게 길을 열어주신 거예요. То есть Бог прежде всего нам открыл вот этот путь. 다른 것 붙잡지 말라고 하나님이 여자의 후손을 보내시겠다고 Для 했어요. того, чтобы мы не делали чего-то опять другого, Бог послал нам семя жены. 오늘 낮에 어떤 그 자매가 렘넌트라고 하는 걸 물어봤었어요. Одна девушка спросила, а что такое ремнант? 렘넌트란 말은 거룩한 씨라 이 말이죠. Я сказал, ремнант это означает святое семя. 거룩한 씨라 이 말은 여자의 후손이다 이 말이죠. А святое семя объясняет о семени жены. 우리는 전부 다 아담의 씨입니다. Мы все являемся семенем Адама. 쉽게 말하면 망할 씨예요. То есть мы являемся семенем, которое должно обязательно прийти к рамке. 근데 하나님이 거룩한 씨 여자의 후손을 보내기로 Но 하셨어요. Бог подготовил святое семя, то есть Он обещал послать семя жены. 그래서 여자의 후손 대신 예수 그리스도를 믿는 자마다 거룩한 씨가 심겨진 것입니다. То есть всякий человек, который верит в Иисуса Христа, в это святое семя, тот он обретает это семя внутри себя. 곧 우리 안에 성령, 곧 생명이 심겨진 것입니다. То есть таким образом Дух Святой, он вселяется во мне вселяется вечная жизнь. 그래서 여러분들도 바로 거룩한 씨 생명 가진 자입니다. И поэтому вы тоже все те, которые обрели святое семя. 그래서 우리를 그루터기 렘넌트라고 합니다. И поэтому мы называем себя остатком, пеньком, ремнантом. 네, 청소년 렘넌트, 우리는 늙은 렘넌트. Есть ремнант молодежь, есть ремнант взрослые, уже в старческом возрасте есть. 모든 생명 가진 자는 렘넌트입니다. Все те, которые имеют вечную жизнь, являются ремнантом. 그렇다고 하면은 Тогда 하나님이 만드셨다. Бог вот так сделал, таким образом. 그의 아들에 관하여 성경에 미리 약속하신 것이다. И сказано о Сыне Своем, который было прежде всего обещано в Писании. 왜 약속했습니까? Для чего Бог обещал? 다른 것 잡지 말라고. Для того, чтобы мы не держались за что-то другое. 아담 이후에 즉시로 여자의 후손 이 약속을 주신 것이죠. После события с Адамом и Евой Бог сразу дал это обещание. 육신으로는 다윗의 혈통으로 나셨다. А по плоти же в 3 стихе сказано, что он рожден от семени Давидова. 다시 말하면 다윗 계보로 오시겠다. 계보. 다윗의 족보로. По-другому Бог обещает, через колено Давидова придет это спасение. 아브라함과 다윗의 자손 예수 그리스도의 세계라. То есть сказано, что Иисус Христос, Он является из колена Авраама, рода Давидова. 그러면 영적으로는 뭡니까? 바로 왕권을 가지고 계시다. Это по плоти. А в духовном смысле Он имеет царское начало. 이 마태복음에 쭉 보면은 왕 되신 그리스도를 설명하는 내용이 많이 있어요. Вот очень много объясняется в книге от Матфея о царях. 예수 이름으로 귀신이 떠나가는 것입니다. То есть объясняется о царе Иисусе Христе, что именем Иисуса Христа сокрушается 그래서 сатана. 예수께서 가시는 곳마다 귀신이 벌벌 떨고 도망가는 거예요. То есть куда шел Иисус Христос, там бесы сокрушались и они дрожали. 바로 왕 되신 그리스도. Поэтому мы говорим о Христе, о царе Иисусе.
예수님께서 가시는 곳마다 질병에 시달린 자들을 살리신 И 겁니다. куда бы ни шел Иисус Христос, там все больные исцелялись. 제사장 대신 그리스도. Это объясняет о священнике Христе. 또 예수님께서 가시는 곳마다 죽은 자를 살리시는 이런 일들이 나죠. Были такие дела, когда и мертвые оживали, когда входил Иисус. 생명 대신 선지자 대신 그리스도. Это объясняет об Иисусе Христе, который является жизнью. 그러니까 여러분이 성경을 읽을 때 그리스도의 관점에서 계속 보시면 돼요. И поэтому, когда вы читаете Библию, вы всегда смотрите, читаете с точки зрения Христа. 성결의 영으로, 성결의 영. 성결의 영으로는 보면은 4절에 В 14 стихе «Открылся Сыном Божьим в силе, по духу святыни». 그래서 이 부활만큼은 하나님의 아들이라는 확증입니다. И поэтому воскресение объясняет, это утверждение о том, что Иисус является Сыном Божьим. 그러니까 다른 종교는 구원의 도리를 내놓았지만은 부활이라는 건 없어요. Хотя в других религиях они хотят утверждать, что через их религию могут получить спасение, но у них нет такого выражения о воскресении. 아까 우리 여기 어디죠? 성공회? 뭐죠? 그 회당이 성공인가? 정경? 네. 정경. 정교회. 네, 정교회 가봤어요. Мы ходили вот сегодня днем в православную церковь, 성의들 앞에 이렇게 촛대를 쫙 갖다 놨더라고요. и значит там перед всеми святыми, значит святыми, да, есть еще свечки стоят. 뭐 가난한 사람은 이제 작은 초 꼽아놓고, Значит, свечки есть там разных размеров и, соответственно, цены. 부자인 사람은 좀 큰 초 이렇게 꼽아놓고, И, значит, ну такие богатые, они покупают такие большие свечки. 뭐 들어가면서 뭐 이렇게 Значит, 하더라고. осеняют все Христом. 계속 이렇게 보고 뭐라고 하더니 이제 Значит, 또 다른 데 또 가더라고요. они что-то там молились, там все делали, целовали и уходили. 속지 말라는 거예요. То есть Бог желает, чтобы мы не обманывались таким образом. 부활하신 분만이 그리스도시다. Только тот, который воскрес, он является Христом. 그분 안에 하나님의 영이 함께 하셨다. И с ним-то и пребывал Божий Дух. 부활하신 주 예수 그리스도께서 지금 우리 안에 하나님의 영으로 함께 역사하십니다. И воскресший Иисус Христос, Он сейчас Духом Божьим пребывает вместе с нами. 여러분이 얼마나 대단한 존재입니까? Насколько вы являетесь знаменитыми такими людьми. 하나님의 영이 지금 내 안에 계시는데요. Если Дух Божий сейчас находится во мне. 따라해봅시다. 나는 다 얻었다. Давайте вы повторите. Я все уже получил. Я все уже получила. 나는 부족한 것이 없다. У меня нет недостатков. У меня нет недостатков. Аминь. 아이고 부족한 것이 없긴요. 저는 차도 없고요. 집도 Как 작습니다. это нет недостатков? У меня даже машины нет, у меня даже квартиры нет. 돈도 없습니다. И денег нет у меня. 그 현장에서 응답받으라는 거예요. Бог говорит, а насчет этого ты на местах здесь получи ответ. Аминь. 예수님은 그리스도 고백한 자에게 복을 받아라 그러지 않았어요. Он не сказал, те, которые... 복을 받아라 그러지 않았다. Бог не сказал, вот верующего Иисуса Христа, получи благословение. Бог так не сказал. 복 자체다. 복 자체. Просто Он сказал, ты в благословении. Аминь. 그래서 바울은 이걸 알고 나서부터 늘 찬송이 끊이지 않았어요. Когда апостол Павел узнал об этом, у него не кончалось просто восхвалять Бога. 왜 찬송이 끊이지 않았습니까? Почему нескончаемо он восхвалял Бога? 불신자 상태 6가지에서 빠져나온 것이 얼마나 감사한지 늘 찬송이 나오는 거예요. Павел настолько благодарил, что он вышел из 6 состояний неверующего, что постоянно восхвалял Бога. 근데 우리는 안 그렇잖아요. А ведь мы же не такие, да? 뭐가 없으면 없다, 늘 불평하고 다른 것에 만족을 잠깐만 얻으려고 그러죠. Если у нас чего-то не хватает, то мы обязательно это высказываем, что у меня этого нет, и хотим в чем-то другом найти удовлетворение. 그게 바로 복음 속에 있으면서 복음을 누리지 못하는 종교 생활이죠. Это и есть религиозная жизнь, когда мы находимся сами в благовестии, но не можем наслаждаться благовестием. 그래서 이 복음 안에 있으면 생각만 해도 응답이 오는 거예요. Поэтому, если я, находясь в благовестии, только о благовестии подумаю, ко мне уже приходят ответы. 저는 목사로서의 자존심이 있습니다. У меня есть чувство собственного достоинства как пастырь. 하나님, 제가 복음 전하는 종이 맞습니까? И я Богу говорю, Бог, я точно являюсь слугой Божьим, который возвещает благовестие. 지금 다른 종교는 보니까 막 건물 사고 뭐 집 짓고 뭐 활동 많이 하는데 저는 이게 뭡니까? Вот я смотрю сейчас на другие религии, они строят такие храмы себе, строят такие дома. А я что? 교회도 조그맣고 церковь 뭐 маленькая. 뭔가 안 되는 것 같고 Кажется, что-то не получается. 그래요. 거기서 누려야 되겠더라고.
Но я потом подумал, мне, оказывается, нужно наслаждаться. 목회는 내가 하는 거냐? 하나님이 하시는 거다. Пасторствую, что я сам, что ли? Бог пасторствует. 내가 내 교회를 세우겠다고 말씀하셨구나. Он же обещал, я поставлю церковь мою. 하나님이 나를 성전 삼으셨는데 내가 뭐가 부족하냐? Бог меня сделал храмом. В чем мой недостаток? 저희 교회가 누가 이 건물을 경매를 하는 바람에 우리 교회가 지하로 들어갔어요. Получилось так, что что-то сделали со зданием, и нам пришлось опуститься на самый нижний этаж в подвальное помещение. 그때 한번 정문식 성사님 부부가 한번 오셨었죠, 지하에. И когда мы были уже в подвальном помещении, супруги Чунмуншик пастор и Индия миссионер, они приходили в нашу церковь. 지하가 딱 요만해요. 요건 조금 옆에 약간 넓죠. Помещение вот этого размера, только чуть шире, чем ваше это помещение. 전도했어요. Я проповедовал. 전도해가지고 그분이 이제 전화가 왔어요. 교회가 어딨냐, 어떻게 가야 되냐 물어보고. И один человек, которого я проповедовал, он по телефону спрашивает, где ваша церковь, как добраться до вашей церкви? 그 옆에 주차장은 있냐 물어보는 거예요. И еще он спрашивает, а у вас рядом там стоянка есть для машины? 그런 거 안 물어봤으면 좋겠는데 꼭 물어보더라고요. Ну хорошо было бы, если он хотя об этом не спросил, а он еще обязательно спрашивает, есть у вас стоянка по своей машине? 주차장은 그냥 도로 옆에다가 대시라고 했어요. Но я сказал, вы рядом там поставьте мне стоянку. 그리고 몇 층이냐고 물어보더라고. И спрашивает, на каком вы этаже? 몇 층은 아니고 지하로 오시라고 했어요. Я говорю, ни на каком подвальном помещении. 안 오더라고. Он не пришел. 야, 낙심되더라고요. Ну, я почти уже отчаялся. 아, 근데 낙심이 아니고, 제자들만 올 수밖에 없다. А потом подумал, нет, что это я отчаялся? На самом деле ко мне могут прийти только ученики. 근데 이 복음만 계속 전하니까요. 꽉 차가지고 이게 앉을 수가 없어. Я постоянно только благовествовал, и теперь у нас нет мест уже, посадных мест. 아, 이거 답답하더라고요. 그래서 이제 2층으로다가 이렇게 비디오를 연결했죠. И, ну, просто не было выхода. И мы уже заняли место на втором этаже. 근데 이제 그 전까지는 교회 이전에 대한 얘기를 광고를 안 했어요. Но до этого я просто не объявлял о нашей церкви. 제가 아프리카 선교 갔다가 이제 오니까 교인들이 뭘 붙여놓고 있더라고요. Но когда я однажды съездил на миссионерство в Африку и приехал, смотрю, наши верующие что-то стали, какие-то вывески делать в нашей церкви. 우리 교회가 교회 건축할 수 있게 해달라고 기도하고 있더라고요. И наши верующие стали молиться, чтобы наша церковь могла строиться. 지하에 있은 지 7년 됐었거든요. Мы в подвальном помещении уже 7 лет находились. 아, 이게 시간표인가 보다. Но я подумал, наверное, Божье расписание 한 번도 наступило. 교회 얘기 안 했는데 이제는 교회 건축할 시간표가 왔다 생각했어요. Я сам-то вообще не открывал уста, не говорил о строительстве, но я увидел, что наступило Божье расписание. 그래서 이제 새해부터는 교회 건축에 대한 광고와 기도를 부탁했어요. И я уже с Нового года, я уже сказал о теме молитве о строительстве церкви. 진짜로요. 땅 알아보러 다녔어요. И мы уже в полной мере стали искать землю, где бы купить. 돈은 없어요. А денег нет. 거의 겨우 건축금 작정했는데 한 1,000만 원 조금 될까 그랬어요. И где-то 10 миллионов вон где-то у нас было. 그랬더니 막 주위 부동산에서 전화 오더라고요. И, значит, из как это называется? 부동산 회사에서. Где вы работаете? Стали приходить звонки. Агентство. Из агентства, да, недвижимости стали приходить звонки. 여기 좋은 땅 있으니까 사라는 거지. И стали предлагать, у нас имеется такая хорошая земля, покупайте. 근데 가보니까 돈이 너무 엄청나가지고 살 수가 없어요. Но они такие деньги нам, как назвали, мы не смогли купить эту землю. 근데요, 딱 한 3개월 지난 다음에 징조가 왔어요. И через 3 месяца к нам пришло такое свидетельство. 건물을 지어놓고 운영이 안 되는 교회가 딱 거기서 만나게 됐어요. То есть мы нашли такую церковь, которая, она уже была построена, но они не могли самофинансировать свою церковь. 거기도 우연히 만난 것이 아니라 길 옆에 보니까 그 교회에다가 문화센터를 개방한다는 거예요. И, значит, это не была какой-то такой случайной встречи, но мы проходили мимо этого здания, и там написано было, что здесь будет открываться культурный центр. 여기는 우리보다도 앞서가는구나. 우리는 지금 지하교회에 있는데 여기 벌써 문화센터 해가지고 이렇게 하고 있구나. Здание это церкви, но там написано, открывается культурный центр. Но мы подумали, ну церковь, да, значит, вообще процветает, да, они уже у себя открывают культурный центр, подумали. 아니 다락방도 아닌데 문화센터 깨달았으면 대단한 거다 생각하고 들어가 봤어요. Ну я подумал, надо же, даже не церковь Горницы, но они поняли о культурном движении и зашли мы в эту церковь. 목사님 문화센터 보러 왔습니다. 그랬어요. И я сказал пастору этой церкви, пастор, мы пришли посмотреть на ваш культурный центр. 뭐라고 그러겠어요, 그분이? Как думаете, что ответил тот пастор? 하나님이 인도하셨다는 거예요. Он говорит, Бог вас привел.
뭘 인도냐 그랬어요. Я говорю, а что является этим Божьим водительством? 이 교회를 인수할 사람을 찾는데 목사님이 맞다는 거예요. Он говорит, мы так ищем человека, который должен иметь вот нашу церковь, но вы являетесь этим человеком. 그래서 한번 보니까 이거 진짜 맞는 거예요. Я когда посмотрел, на самом деле это было соответствующим зданием. 당장에 인수하기로 했어요. И мы сразу, значит, решили подписать договор. 근데 돈이 있어야죠. Но деньги же еще нужны. 목사님 그냥 전부 다 인수하시고 이자만 내면 된다는 거예요. Бог говорит, значит, вы все подписываете, и вы заплатите только проценты. 그래서 그냥 들어갔어요. Поэтому мы просто зашли в эту церковь, в это здание. 뭐 그 안에 뭐 모든 그 의자, 뭐 피아노 다 놔두고 그냥 가버렸어요. Эта церковь оставила все в церкви. И пианино, все атрибуты, и просто вышли сами верующие. 우리가 건물 지으려고 그러면은 힘써야 되고 다 거기 붙어 있어야 되는데 하나님이 내가 짓지 않냐는 집을 기대하는 것이 바로 이 말씀에서 알았어요. Чтобы поставить церковь, это означает, и здание нужно поставить, и внутри нужно все оборудовать, все поставить. А Бог все это заранее, все нам приготовил. 왜 제가 이 말씀 하시냐? Я что говорю? 옛날 생각나서 Ну, я вспомнила прошлое и говорю сейчас. 여기서 계속 복음 운동하면요 이 밖에까지 막 연결해가지고 보게 돼 있어요. Если будете постоянно проводить движение благовестия, тогда Господь все свяжет со всем внешним миром, и вы увидите это. 그럼 업자들이 오게 돼 있습니다. 제발 우리 교회들 이 건물 좀 사달라고 좀 교회에 오게 돼 있어요. И тогда сами придут те, которые станут упрашивать, чтобы вы пришли в церковь готовы. 그러니까 우리는 다른 거 없습니다. 건물 어디 할 것이냐 신경 쓸 거 없이 계속 복음 속에 들어간 것입니다. И поэтому нам не нужно сосредотачиваться на чем-то другом, да, искать там или планировать. Нам нужно постоянно проводить движение благовестия. 그러니까 이 복음의 목적은 다른 것이 아닙니다. Целью благовестия является не что-то другое. 흑암을 꺾는 것입니다. Целью благовестия является, чтобы сокрушали силы тьмы. 흑암을 꺾는 결과로 오는 것이 바로 뭐냐면은 평안입니다. А результатом сокрушения силы тьмы является это мир и покой. 그래서 바울은 은혜와 평강이 너에게 있을지어다 그랬거든요. Что желал всегда апостол Павел? Мир, благодать и да будет с вами. 이 은혜란 말은 그리스도의 확신 속에 계속 있는 것입니다. Благодать это означает, что постоянно я нахожусь в вере Иисуса Христа. 그리스도의 확신 속에 있다 보니까 저절로 흑암 세력은 떠나가는 것입니다. Когда я нахожусь постоянно в утверждении и в вере Христа, тогда силы тьмы, они сами убегают. 흑암이 떠나가니까 그 속에 평안함이 임하는 것입니다. Когда силы тьмы убегают, тогда в этой душе пребывает всегда мир и покой. 이 평안함이라고 하는 것은 스데반이 돌 맞는 현장에서 똑같이 일어났어요. Вот точно такой же мир и покой испытывал диакон Стефан, когда его побивали камнями. 이 평안함은 베드로의 감옥에서 똑같이 일어났어요. Точно такой же мир и покой испытывал и Петр, когда находился в тюрьме. 바울의 풍랑 가운데서 똑같이 일어났어요. Точно такой же мир и покой испытывал Павел, когда он находился в бурях, когда было кораблекрушение. 분명히 내 안에 복음이 있다고 하면은 그 현장 속에 하나님은 역사하신다는 사실이 확인되었어요. То есть, если же я имею благую весть, тогда все святые, они испытывали вот уверенность, что Бог вместе со мной. 이것을 누린다고 하는 것입니다. Про это мы говорим, наслаждаемся. 어떤 문제 사건이 와도 누가 조롱하고 비방해도 그 속에서 내가 임마누엘을 누리는 것입니다. Какие бы события, происшествия не приходили, там, или кто бы не укорял меня, я всегда пожинаю вот это Иммануил. 아, 이 복음을 모르니까 그 배후에 사단이 역사하고 있구나 이걸 알아야 돼요. И должны знать, так как у него нет благовестия, поэтому сатана действует на этого человека. 사단이 역사함을 모르니까 사람을 미워하고 사람하고 싸우잖아요. Но человек, когда на самом деле не знает о действии сатаны, тогда этот человек начинает бороться просто с человеком. 아니, 우리 보고 영적 싸움하라 그러는데 사람하고 싸우면 되겠습니까? Бог сказал нам вести духовную брань, а мы, если будем вести брань с людьми, разве это допустимо? 이 싸움이라고 하는 건 수준이 비슷할 때 싸우는 것입니다. Что такое брань? Ведут борьбу, когда имеются равные силы. 우리의 신분은 하나님 다음입니다. Но наш статус, это после Бога статус. 마귀는 저 아래에 있습니다. А дьявол вообще внизу. 마귀가 우리를 쳐다보고 웃습니다. Дьявол смотрит со своего положения и смеется. 너 하나님 자녀 맞냐? 그럽니다. Ты на самом деле чадо Божие. 야, 네가 무슨 하나님의 자녀라고 자꾸만 약 올립니다. И ты-то являешься еще чадом Божьим. 안 쳐다봅니다. 위에 하나님의 자녀가 안 쳐다보는 А 거예요. чадо Божие не смотрит на него, на дьявола. 나는 하나님의 자녀다. Я чадо Божие. 나는 하나님의 축복 누릴 자다. Я тот, который наслаждается благословением Божьим. 근데 자꾸만 약 올리니까 А дьявол постоянно, значит, постоянно дразнит, и поэтому раз и посмотрел однажды. 그러니까 마귀가 내려와 보라 그러거든요. И дьявол говорит, иди сюда. 안 내려가 까불지 마 그럽니다.
А значит, чадо Божие со своей статус говорит, иди подальше, я не пойду к тебе. 자꾸만 약 올리니까 진짜 너 까불래? 내려간다 그럽니다. Но дьявол продолжает постоянно раздражать, и тогда говорит, ну если я сейчас пойду, что с тобой будет? 그러다 슬슬 내려가니 마귀하고 수준이 같아지는 거예요. И чадо Божие спускается таким образом, в конце концов, и становится на одном уровне с дьяволом. 그렇게 싸우는 거예요. И начинает с ним бороться. 여러분 драться. 신분이 분명히 하나님의 자녀 맞는데 이걸 놓쳐버리면 사단하고 같은 수준에 싸우게 되는 거예요. 내가 Вы 싸워야 на 돼. самом деле являетесь чадом Божьим. Но если вы потеряете свой статус, свое положение, тогда вы начнете 그러니까 драться. 그리스도를 빼놓고 내 힘과 뭐 능력 가지고 하려고 하는 것이 바로 종교생활인 거예요. То есть, когда я оставляю Христа, по-другому сказать, оставляю Христа и своими силами начинаю бороться с сатаной, это является религиозной жизнью. 자, 오늘 이 참 내용을 여러분 들으시면서 여러분 삶에서 진짜 응답을 누리시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы, слушая содержание нашего послания, чтобы в своей жизни вы могли наслаждаться ответом Христа. 끝나야 되는 거예요. Будем заканчивать или продолжать? 다락방 있다고 그래가지고. 그럼 조금 더 하겠습니다. Я немного еще скажу. 그래서 우리가 이 복음을 받았는데 Мы получили благую весть, 이 잘못된 출발이 있어요. но есть неправильное начало у нас. 첫 번째 뭐냐면은 И что же является в этом первым? 이해심이 많고 이 아량이 많은 거, 베푸는 거. 이해심. 예, 이해심, 남을 이해하는 거. 아, 그래, 맞아, 그럴 수밖에 없어 이렇게 이해하죠. И первым в этом неправильном начале является, когда 남에게 베풀고 하는 거 있잖아요. 아량, 남에게 베푸는 거. когда я слишком желаю понять другого человека. 그건 원래 성품상의 그런 것이지 이거 복음은 아니거든요. Это является таким качеством характера. Вы так чувствуете, да? Знаете, я стараюсь понять другого человека. 원래 착한 사람이 있어요. Есть такие, вообще по природе, такие добрые люди. 그러니까 이 불신자들에도 그런 것이 더 많이 있습니다. И у неверующих такого качества даже больше. 아이 뭐 그럴 수 있지 뭐 이렇게 가지고 이해를 하고 이렇게. Которые могут понять другого человека. Да, и такое может быть. Знаете, которые могут понять другого человека. 이 선한 마음을 하고 있어요. 선한 Потом, 마음. во-вторых, есть еще добродетельная такая душа. 착한 마음 갖는 것이 복음이냐? И благой вестью является такая добродетельность. 이건 내가 다스리는 거죠, 마음을 이렇게. Это есть, когда я сам 화 안 내고 참히 다스리는. сам желаю управлять своей душой. 그러니까 여러분이 복음 아닌 것들이 우리 속에 과거에 이 교회에 오기 전에 가지고 있었던 것들이 있어요. То есть есть такое качество, которое не является благой вестью. И я с этим качеством пришел в церковь. 어떤 사람도 열심히 믿는 것. У некоторых людей есть усердие, они верят в усердие. 하나님의 약속을 붙잡아야 되는데 열심히 믿는 거를 Надо держаться за Божье 복음이라고. обещание. Но этот человек больше держится за усердие. 우리는 이 전도를 은사라고 생각합니다. И еще есть люди, которые думают, что проповедание это является Божьим даром. 전도는 우리 구원받은 자녀에 계신 최고의 축복입니다. На самом деле проповедание является самым лучшим благословением для спасенного. 아담과 하와에게 주셨던 이 권세를 놓쳐버렸어요. А вот Адам и Ева, они потеряли свою власть. 어떤 사람은 그럽니다. 왜 하나님이 그 선악과 만들어가지고 속게 만들었냐 그럽니다. Некоторые люди говорят, для чего Бог сделал дерево познания добра и зла, для того, чтобы люди обманулись. 창세기 2장 15절에 보면 이미 사단이 있음을 알게 하셨어요. Но в Бытие, во 2 главе 15 стихе, там Бог уже заранее дал человеку знать, что существует сатана. 아담과 하와를 에덴 동산에 두시고 다스리며 지키게 하셨다 그랬어요. Сказано, что Бог поселил Адам и Еву в Эдемском саду для того, чтобы они охраняли Эдемский сад. 다스린단 말은 권세를 줬다 이 말이죠. Чтобы они управляли и охраняли, это означает, Бог дал им власть. 지킨다는 말은 대적이 있다는 이 말이죠. То есть управляли, это означает пользовались властью, а охраняли, это означает, что Бог дал им знать о враге своем. 근데 마귀가 우리를 이길 수 없는 줄 알기 때문에 속이는 거예요. Но так как дьявол хорошо знает, что он не может победить нас, 지금도 поэтому 우리를 обманывает. 속이는 것입니다. И сейчас он обманывает нас. 그러니까 여러분이 속지 말아야 되는데 이 어떤 바보가 지나가다가 여기 금덩어리 하나 주셨어요. Но мы не должны обманываться. Но вот один глупец шел и подобрал кусок золота. 야, 이 금덩어리 이거 대단한 거구나. Кусок золота. 이거 가져가면 엄청난 돈이 되겠다 생각해요. Если я его буду заимею, я его заимею кучу денег.
이거 근데 지금 가져가면 안 되고 밤에 몰래 가져가야 되겠다. Но сейчас нельзя это взять с собой. 그래가지고 땅을 Ночью, 파고 여기다 땅에다 묻어놨어요. ночью забрать. Он взял это золото, маленькую ямку выкопал и закопал туда. 여기다가 그래가지고 깃발 하나 표시해야 되니까 딱 했다. Ну и надо же узнать это место, он поставил флажок сверху. 여기 금 없음 그래 써놨어. И 금 없음. написал, тут золота нет. 근데 바보가 이제 집에 갔다가 다음에 왔어요. Он сходил домой, пришел в следующий раз. 근데 친구가 지나다 보니 금이 없다고 그러거든요. И, значит, проходил его друг. 야, 이거 궁금하단 말이에요. Тут написано, золота нет. Он 파보니까 подумал, 금이 있거든. он выкопал, а там золото есть. 파나갔어요. Выкопал, забрал его друг. 이거 돌멩이 집어넣고 묻었어요. И он закопал, значит, туда вместо золота камень такого же размера 거기다가 글 썼어요. и написал другую надпись. Поставил. 나 안 가지고 갔음. Я не взял. 여기다가 자기 이름 딱 써놨어요. И имя еще прописал свое. 이 바보 와서 보니까 나 안 가지고 갔음 누구 이렇게 써놨거든요. Но глупец приходит, смотрит, написано, я его не взял, имя подписано. 그래가지고 이 깃발 들고 동네로 찾아갔어요. Ну, этот глупец взял этот флажок и пошел, значит, свою деревню искать. 내 친구만 빼놓고 누가 금 가지고 왔는지 나오라고 그랬어요. И он, значит, обошел всех, кроме своего этого друга, и сказал, выходите, тот, который взял мое золото. 이 바보들의 행진이죠. Вот это и есть дела глупцов. 이 친구 가져갔는데 이 친구만 빼놓고 Ведь имя 이 друга-то 친구는 안 написано, кто 가져갔다는 забрал. 왜냐면 나 안 가지고 갔으면 Кто не 그랬으니까. взял, там написано же. А он, кроме этого друга, обошел всех в деревне. 우리가 이 복음 안에 있으면서도 엉뚱한 짓을 할 수가 있다. Подобно этому, находясь в благовестии, мы можем делать подобные совершенно какие-то глупые дела. 내가 지금 속고 있는데도 안 속는 것처럼 이렇게 앉아 있는단 말이에요. Я сейчас обманываюсь, я еще делаю вид, как будто я не обманываюсь. 그러니까 우리는 참 우리 생각을 가지고 이 뭔가 응답이 오는 줄 알고 있어요. Люди, имея свои мысли, думают, что ко мне приходят ответы. 어떤 사람이 그러잖아요. 아, 저 아가씨하고 결혼하면 좋겠다 늘 생각을 하다 기도하는 거죠. Один человек думает, вот хорошо было бы себе жениться вот на этой девушке. И постоянно вспоминая об этой девушке, он молится. 하나님 저 아가씨를 저에게 붙여주십시오. 하나님 어떻게 하면 좋겠습니까? 다 Бог, 기도하는 сделай 거예요. так, чтобы я мог жениться на этой девушке. Что мне для этого нужно сделать? 여러분 이 그림이 있어요 이렇게. Такой рисунок. 요 가운데가 영이에요. Это дух в 영. центре. 영. 여기가 이제 혼, 마음, 생각이 이렇게 딱 지배하고 있어요. Это душа. 그러니까 Мысли. 이제 육신이 있습니다. 육신. А снаружи, верхний слой, это плоть. 이렇게 이제 우리가 이걸 그린다고 이렇게 돼 있는데 이 과거에 우리의 영은 마귀가 장악했었죠. И вот мы себя нарисовали в виде рисунка. В прошлой жизни же дьявол, он обладал духом человека. 그런데 지금 우리 안에는 성령께서 계십니다. 성령. А ныне же сейчас в духе пребывает Дух Святой. 하나님의 영이 내 삶의 주인 됐어요. Дух Святой, он стал вообще хозяином моей жизни. 마귀는 우리 안에 영혼을 침입할 수가 없죠. И дьявол, он не может уже завладеть внутренним моим духом. 이미 우리의 주인이 바뀌었어요. А у нас хозяин уже поменялся. 그럼 마귀는 어떻게 하냐면은 Тогда как поступает дьявол? 육신을 통해서 우리 마음 생각을 파고 들어옵니다. Дьявол же, он через плоть нашу, он внедряется в нашу душу, наши мысли. 여러분 육신의 일이 뭐가 있겠습니까? А вот в плоти нашей что находится? 돈, 건강, Деньги, здоровье 아니면은 우리의 어떤 여기에 이 인간관계 или человеческие отношения. 뭐 이게 많이 있죠. 뭐 Вот много что. 위기도 있고요. 많은 거 있죠. Кризисная разная обстановка. 이게 육신 속에 사단이 이런 문제들을 가져다 주면은 우리는 두려움에 빠질 수 있어요. Вот когда для нашей плоти дьявол приносит вот такие подобные проблемы, тогда мы можем страшиться. 이러다 망하는 거 아니냐? Я, наверное, к краху приду. 이러다가 죽는 거 아니냐? Из-за этого я умру. 홍해 바다 앞에 이스라엘 백성들이 왔죠. Израильский народ вот так пришел к Черному морю. 이미 하나님은 가나안 땅으로 인도해 들이시기로 하고 건져내 겁니다. Бог-то, он уже все запланировал, чтобы этот израильский народ вошел в хананскую землю и привел к этому месту. 죽음의 위기가 왔어요. То есть, а для людей показалось, это смертный момент пришел. 위기가 오면 마음 생각 속에 뭐가 들어옵니까? И когда приходит кризис, тогда в душу какие мысли закрадываются? 이 불신앙이나 이 염려나 두려움이 찾아오죠. Неверие, сомнение, страх 또 이 갈등도 올 수 있죠. и конфликты разные могут быть. 의심도 오죠. Сомнения.
이런 많은 것들이 우리 속에서 딱 마음 속에서 생각 속에서 이게 딱 드러나는 거예요. Вот таким образом в нашу душу закрадываются вот такие разные качества. 분명히 그리스도의 성령께서는 네가 기도하면 성령으로 역사하시고 마음과 생각을 지켜주시겠다. А точно говорится конкретно, что если я буду молиться, то Дух Святой будет охранять и мои мысли, и мою душу. 이미 그리스도께서 이루신 일을 통해서 우리가 확신을 갖도록 마음과 생각을 지켜주신 것입니다. То есть Христос, который уже все соблюл уже, и Он охраняет Духом Святым мои мысли и мои желания. 우리 주위에 두려움이 오고 위기가 와도 육신 속에 있는 이런 일 때문에 넘어지지 않는 것입니다. И поэтому Бог говорит, чтобы хотя в нашей жизни приходят разные кризисные моменты, но мы не должны упасть. 내 안에 그리스도의 확신 없이 성령의 역사하심을 모르니까 이 환경과 위기 속에서 흔들립니다. Но если я не имею уверенности о действии Святого Духа, тогда я буду всегда колебаться. 아, 그러면 나는 끝났다고 생각하는 겁니다. Тогда человек, он уверен, думает, все, ко мне пришел конец. 근데 성령은 우리 안에서 탄식하시는 거예요. А Дух Святой во мне скорбит. 근심하신 거예요. Он переживает и скорбит. 말할 수 없는 탄식으로 지금 기도하신다고 그랬어요. Дух Святой говорит, он скорбит и он оскорбляется. 우리는 대개 위기가 오면요, 하나님이 위기를 좀 면하게 해주십시오, 그러죠. Если приходит кризис, в основном люди говорят, Бог, устрани меня от этого кризиса. 이 문제를 좀 해결해 주십시오, 그러죠. Разреши вот эту проблему. 근데 하나님은 우리를 향해서 그 속에 들어가라는 겁니다. Но Бог же говорит нам определенно, ты войди вот в этот кризис. 사자굴 속에 들어가라는 거예요. Бог говорит, зайди в логово львиное. 풀물불 속에 들어가라는 거예요. Войди в огонь. 홍해 앞으로 가라는 거예요. Иди, говорит, к этому морю. 그러면 하나님이 증거를 주시겠다는 И 거예요. тогда Бог говорит, я там тебе покажу свидетельство. 그래서 여러분이 복음의 답을 얻으면 내 주위에 일하는 모든 일들이 전부 증거가 되는 거예요. То есть, если я получу ответ благовестию, тогда все вот эти нехорошие дела становятся для меня свидетельством. 그 속에서 하나님의 역사하심을 말하라는 거예요. То есть, и Бог говорит, вот в этих нехороших делах ты говори о Божьих делах. 그 증거를 가지고 불신 현장을 살리라는 거예요. Вот этими свидетельствами оживи неверующие места действия. 하나님 왜 하필이면 내가 죽어야 됩니까? 안 죽게 해주십시오. 그렇게 할 수 있죠. Почему Бог, я должен умереть? Сделай так, чтобы я не умер. Мы можем так поступить. 죽게 될 일이 있으면 그 속에 들어가서 죽는 것이 복음인 것입니다. И если же я должен сейчас умереть, то мне нужно войти в эту смерть. Вот это является благовестием. 망하게 된다면 망하는 것 자체가 복음인 것입니다. Если я должен прийти к краху, то само состояние, то, что я пришел к краху, вот это будет являться для меня благовестием. 아브라함은 이삭을 끌고 가면서 갈등한 것이 아닙니다. Вот Авраам, он вел за собой Исаака к жертвеннику. 이 복음 모르는 목사님들은요, 아주 이걸 드라마틱하게 만들어가지고 이게 설교를 합니다. А вот пастора, которые не знают благовестия, они драматизируют вот это событие и говорят так. 여러분이 아브라함의 마음을 아십니까? 이렇게. Пастора говорят, верующие, знаете ли вы душу Авраама? 자기 자식을 데리고 지금 제물로 데리고 가는 그 아브라함의 마음 얼마나 갈등하겠습니까? Какая душа была жаждущая у Авраама, когда он на жертвенник вел своего единственного сына Исаака? 그럼 이제 성도들은 이제 눈물 흘리면서 막 감동받죠. И тогда все верующие, они роняют слезы, и все получают такое впечатление. 야, 나는 저렇게 아브라함처럼 못하는데 아브라함은 너무나 위대한 신앙의 승리자다 이렇게 막 고백하면서 Я 또 никогда не 감사하죠. смогу стать как Авраам, а Авраам является таким великим человеком. 복음 모르면 그렇게 합니다. Если человек не знает благовестия, он поступает так. 근데 분명히 히브리서에 보면 그렇게 안 돼 있어요. Но евреям написано не так. 아브라함은 이미 절대로 나을 수 없는 상황에서 자기에게 이삭 주신 것이 확신되었어요. Авраам на самом деле он обрел уверенность в том, что он никогда не родит сам Исаака. 이삭 낳을 때 인삼 먹고 뭐 스테미나 식품 먹어가지고 낳은 게 아니거든요. Ведь Авраам на самом деле родил Исаака не за то, что там съел такой ценный корень женьшень. 하나님의 약속이 성취된 것입니다. Просто совершилось Божье обещание. 언제 성취됐습니까? Когда совершилось Божье обещание? 아브라함이 믿음 고백할 때. Когда Авраам исповедовал исповеданием веры. 하나님 나는 할 수 없습니다. Бог, я ничего не могу. 나는 정말로 두 손 들었습니다. Я сдаюсь. 자기를 포기할 때. То есть, когда Авраам на самом деле уже от себя отказался полностью. 확신 속으로 들어갈 때. Когда он вошел в совершенную уверенность. 그러니까 하나님은 하나님의 시간표에 아들을 딱 주셨는데 그게 바로 아브라함의 불신앙이 무너지는 시간이죠. И Бог в своем Божьем расписании, конечно, дал Исаака, но этим Божьим расписанием было еще, когда совершенно разрушилось неверие Авраама. 그래서 아브라함은 깨달았어요. Авраам понял.
아, 여자의 후손으로 오신다는 말씀이 이 말씀이구나. Он понял, что то, что сказано, что придет семя жены, вот означает это. 우리는 할 수 없지만 하나님은 약속을 이루시는 하나님이시구나. Я-то не могу, но Бог является Богом, который совершает свое Божье обещание. 그렇다면 분명히 여자의 몸을 빌어서 하나님이 오신다는 말씀이 맞구나. И тогда точно это обещание, то, что через семенем жены, через плоть Деву Марии придет на эту землю Спаситель. 내 아들을 제물로 바쳐 칼을 들어 죽여도 하나님은 살려서라도 메시아의 언약을 이루어 가신다. И даже если я сам собственноручно убью своего сына ножом, но Бог, Он будет совершать и через это пришествие Господа. 오늘 여러분이 그런 확신이 있으셔야 됩니다. У вас должна быть вот такая уверенность сегодня. 이 신념이 아니라 그리스도의 확신. Но это не является вашей личной человеческой уверенностью, а уверенность в Божьем обещании. 내가 지금 이 자리에서 그리스도 예수 이름을 부르면 성령이 역사하시고 천사가 동원되어지고 흑암이 꺾인다. В Божьем обещании уверенность. Когда я сейчас призову имя Иисуса Христа, тогда начнет действовать Дух Святой, будут призываться ангелы, сокрушаться силы тьмы. 흑암이 꺾인 증거로 평안함이 오는 것입니다. И во свидетельство того, что силы тьмы сокрушились, ко мне придет мир и покой. 문제가 와도 사건이 와도 하나님이 하신다는 확신 속에 있는 것입니다. И даже если придут разные проблемы, разные происшествия, но я очередной раз буду уверен в Божьем Завете. 내가 이 자리에서 망해도 하나님은 말씀을 성취해 가신다는 확신입니다. Уверенность в том, что и даже если я приду к краху, но Бог совершит свое обещание. 하나님은 여러분을 망하게 하지 않습니다. Бог никогда вас к краху не 그러니까 우리가 이 ведет. 언약을 붙잡아야 되는 거예요. То есть нам нужно, это означает, только за завет схватиться. 그래서 평생 기도 제목. Что же является для нас темой для всей нашей жизни? 하나님 이 지역의 7천제자라는 그날까지 하나님께 영광 돌리길 원합니다. Господь, я желаю прославлять Бога, пока не встанут на этом месте 7000 учеников. 내 생명도 내 모든 삶도 주님께 맡깁니다. Всю мою жизнь я доверяю Тебе, Бог. 그때서야 비로소 하나님이 그러냐 너 건강이 부족하구나 건강도 하나님이 회복시켜 주시고 아 너 경제가 필요하구나 경제도 주신다고요. Если у вас выйдет такое исповедание, тогда Господь скажет, а у тебя здоровья не хватает, даст. И у тебя финансов не хватает, или это даст. 이런 상태에서 만약에 돈이 쏟아졌다. И если же я в таком состоянии, 아니 그러니까 이제 내가 복음이 안 된 상태에서 돈이 들어왔다. но представьте, у меня нет благовестия, а ко мне пришли деньги. 맨날 그 돈 계산하느라고 바쁩니다. Тогда вам просто некогда будет голову поднять. Из-за того, что вам нужно будет считать деньги. 이자 받으러 다니라고 바빠요. Вам будет некогда, вам нужно пойти проценты собирать. 교회 나오기도 힘듭니다. Вам будет трудно тогда прийти даже в церковь. 하나님은 우리의 체질을 잘 아시거든요. Бог очень хорошо знает нашу сущность. 줘야 될지 안 줘야 될지 잘 아시죠. Он хорошо знает, дать или не дать. 그러니까 내가 복음에 답이 나면은 하나님은 주신 겁니다. И поэтому, если ко мне придет ответ благовестия, тогда Бог даст. 다윗을 보세요. 왕이 되었지만은 왕이 기쁜 것이 아닙니다. Вот посмотрите на Давида. Хотя Давид стал уже царем, но ему не было радостно из-за того, что он стал царем. 나는 하나님과 교통하기 원합니다. Он говорит, я желаю общаться с тобой, Бог. 하나님이 나의 왕이십니다. Бог, ты являешься моим царем. 나는 성전의 문지기라도 좋습니다. Хорошо будет, если я буду только охранять порог твоего храма. 그러니까 이 고백은 바울 사도의 고백도 똑같아요. Тут точно такое же исповедание было у апостола Павла. 사나 죽으나 내 몸에서 그리스도가 존귀시 되기 원한다. Живу ли я или умру, но я желаю, чтобы увеличился только Христос во мне. 내 안에서 오직 그리스도가 사시는 것이다. Во мне живет Христос, говорил Павел. 모든 것이 하나님의 은혜다. И все является только Божьей благодатью. 여러분 이런 고백이 되면은 하나님은 역사하십니다. Если у вас получится такое исповедание, Бог начнет действовать. 근데 우리 너무나 성질이 급해가지고 오늘 밤 지나고 왜 안 되지 그럽니다. Но мы просто так спешим, и только одна ночь прошла, и мы говорим, почему еще не совершилось? 안 돼도 계속 확신 속에 들어가야 되는 거예요. Даже если у меня не получилось, мне нужно входить в уверенность. 그러니까 이 환경 사건을 통해서 계속 공격한다. Дьявол так, через обстановку, через происшествие постоянно атакует. 또 우리가 제일 속는 건 이 체질을 가지고 공격합니다. И еще, сатана атакует через нашу сущность. 나도 모르는 혈기라든지 어떤 고집이라든지 내가 가지고 있는 것들 있어요. Имеется такое, которое независимо от меня проявляется. Это или жадность какая-то, или эгоизм, или гневливость. 그러니까 이 안 되는 걸 사단이 잘 알거든요. Дьявол хорошо знает, то, что у меня не получается. 그러니까 이거를 내가 고치려고 그러면 힘들죠. Но если я осознал, что у меня есть такие качества, и буду стараться избавиться от этого, вообще не получится. 하나 왜 성질이 급할까? 이게 안 되지. 가슴 쳐봐야 소용없어. Почему я такой поспешный, и я начинаю бить себе в грудь?
가슴을 치지 말고 말씀 붙들고 성령 충만하고 Не 들어갑니다. нужно бить себя в грудь, нужно только держаться за Божье обещание и переполняться Святым Духом. 복음이 계속 쌓이게 되면 이게 치유가 되게 돼 있어요. Если же я постоянно буду наполняться благовестию, тогда я через это буду получать исцеление. 복음 안으로 내가 복음 아닌 다른 것을 참고 견디는 것은 바로 종교 생활이에요. Но есть другое качество, не наполняться благовестием, а когда я терплю просто. Это будет проявляться только как религиозная жизнь. 그러니까 우리는요 자꾸만 이것을 조절하는 존재가 바로 누구라고 했습니까? 마귀. И есть тот, который постоянно руководит вот всеми этими делами, им является дьявол. 이 세상신 공중권세 잡은 자. Это тот, который является, который обитает в воздухе, князь этого мира. 그러니까 우리가 돈이 없으면요 하나님 경제 문 좀 열어주세요 그럽니다. И когда у нас нет денег, мы говорим: Бог, открой нам двери экономики. 경제문 열어달라고 그러지 말고 경제를 잡고 있는 흑암을 꺾어야 되는 것이죠. Нам нужно не смотреть на эту экономику, чтобы она пришла, но нам нужно сокрушать дьявола, который держит эту экономику. 흑암을 꺾는 유일한 길이 뭐냐? 성령 충만하면 돈이 없어도 잡히질 않는 А что же является единственным путем, когда сокрушается дьявол? И если у нас нет денег, если я буду только познавать это разрешение, тогда... 성령 충만하면 돌 맞는 위치에 와서도 안 놀랍니다. Если я буду переполнен Святым Духом, я даже приду на то место, там, где нет денег или полно денег, но я не буду пугаться этого. 다시 말하면 성령 충만하면 사단이 주는 문제에 잡히질 않는 것입니다. То есть, если я буду переполнен Святым Духом, тогда я никогда не уловлюсь, когда начнет действовать сатана. 그래서 우리는 착하게 살고 열심히 사는 것이 아닙니다. Поэтому наша жизнь не такая, что должны жить добродетельной жизнью или усердной жизнью. 우리가 이 기도를 열심히 해서 응답받는 것이 아닙니다. И мы получаем ответы не за то, что я веду усердно молящуюся 요한복음 жизнь. 14장 14절. 요한복음 14장 14절. Иоанна 14:14. 내 이름으로 기도해라. Именем моим молитесь. 내가 시행하겠다. Он говорит: я вам отвечу. 기도하면서 예수님의 이름으로 기도하옵나이다. 아멘. Поэтому вот этот смысл понять, что именем Иисуса Христа молюсь. 그때부터는 내가 하는 것이 아닙니다. То есть из того момента уже поступаю не я. 아멘 하는 순간부터는 하나님이 일하시는 겁니다. С того момента, когда я осознавая это, говорю: все, аминь, и тогда начинает 그 действовать. 지금 메시지 속에 우리 유광성 목사님 메시지 속에 보면은 기도가 응답이 오는 것도 있고 안 오는 것도 있다고 그랬죠. И вот слышим послание пастора Глансу, мы же слышали, что есть ответы, есть молитвы, когда приходят ответы, и есть когда молитвы не приходят ответы. 그러니까 우리의 기도는 육신 문제 해결을 위한 기도가 아닙니다. То есть наши же молитвы не такие, чтобы разрешились наши плотские дела. 하나님은 우리 육신 문제 해결을 위해서 그리스도를 못 박지 않았습니다. Бог, Он превратил Иисуса Христа на кресте не для того, чтобы разрешились наши плотские дела. 이 문제 말고 성령 충만하면 하나님이 역사하시겠다. Но Бог сказал: не только когда я переполнюсь Духом Святым, тогда я буду действовать. 그래서 기도 응답이 뭡니까? И поэтому что же такое ответы на молитвы? 예수가 그리스도이심을 깊이 알아가는 것이 기도 응답입니다. Ответом на молитву является, когда я глубоко начну познавать Иисуса Христа. Это ответ на молитвы. 내 마음에 평안함이 임한 것이 바로 기도 응답입니다. Когда в моей душе приходит мир и покой, это является ответом на молитву. 우리가 가는 현장에 하나님의 나라가 임하고 제자가 세워지는 것이 기도 응답입니다. Когда я иду на место действия, и там сокрушаются силы тьмы, и становятся проповедующие ученики, это является ответом на молитву. 한국에서 이 목사님이 그 집회할 때 보면 제가 이번에 응답을 많이 받았습니다 그러더라고요. Вот когда проходит конференция в Глансу в Южной Корее, тогда вот верующие часто признаются, говорят: я получил в этот раз очень много ответов. 저는 그 다락방을 하면서도 처음에 이해가 안 됐어요. И когда мы начинали движение горницы, мне вначале не очень было понятно. 아, 이번에 유 목사님이 누가 돈을 많이 갖다 줬는가 보다 이렇게 생각했어요. Я думал так: наверное, в этот раз пастор Глансу кто-то очень много денег дал. 근데 이제 복음이 이해가 됐어요. Но я потом стала осознавать, понимать благую весть. 아, 현장에 제자가 세워진 것이 바로 응답이다. Я потом понял, на самом деле ответом является, когда 곳곳마다 렘넌트가 일어나는 것이 응답인 것이다. когда на местах действия ставятся ученики, и когда на всех местах действия становится ремнант. 그 안에 모든 경제, 건강, 모든 축복이 다 들어가 있는 거예요. И вот в этих-то делах находятся и все деньги, и все благословения. 너희는 먼저 그의 나라와 그 의를 구하라. Ищите прежде Царство Божие и волю Его, 그리하면 이 모든 것을 너에게 더하여 주시리라. и все приложится вам. 여러분이 예수 확신 속에 성령 충만 속에 있으면 다른 것은 따라오는 것입니다. Если вы будете находиться в уверенности в Иисусе Христе и переполнении Святым Духом, тогда остальное все будет следовать за вами. 평생 기도 제목을 잡으세요. Вы найдите тему для всей вашей жизни. 하나님, 내가 있는 직장을 복음하기 원합니다. Бог, я желаю проповедовать то место, там, где я работаю. 성령 충만함을 주십시오. Переполни меня Святым Духом. 여러분 꼭 가서 앉아서 기도하는 거 간단합니다. И поэтому молиться это очень просто.
주 예수 그리스도 이름으로 지금 이 자리에 성령으로 역사하시고 Именем Духом Иисуса Христа на этом месте сейчас здесь. 하늘의 군대를 파송하사 흑암 세력이 무너지게 하옵소서. Пошли войска небесных ангелов к сокрушению всех сил тьмы. 이곳에 오늘 하나님이 영세전에 숨겨진 제자를 찾는 시간이 되게 하옵소서. Бог, сделай это час времени, когда Бог, ты начнешь и найдешь проповедующего ученика. 한번 여러분 계속 가시면서 한번 해봐요. Попробуйте на своем месте действия, там, на работе, постоянно молиться. 이게 내 안에 한이 심겨져야 됩니다. Но это должно стать болью моего сердца. 세상에 이런 일이라고 하는 그 한국의 프로가 있어요. 세상에 이런 일이 있냐. Есть такая программа, да, которая называется «Возможно ли такое?» по телевизору. 거기는 별 희귀한 사람들이 다 출연을 합니다. И, значит, там выходят, разные такие, удивительные там личности выступают. 이 다윗처럼요, 새총의 명수가 새총 있죠, 이렇게 해가지고 탁 쏘는 거. Значит, там, значит, выступали люди, которые из рогаток стреляют. 이 뒤에다가 딱 새총을 넣고 다니는 거예요. Ну, этот человек всегда носит с собой рогатку. 사과에다가 이쑤시개를 꼽아놨어요. И, значит, на яблоко воткнул зубочистку. 이걸 갖다가 탁 쏴가지고 맞추는 И, 거예요. значит, издалека стреляет из рогатки и попадает прямо в зубочистку. 옆집에서 누가 막 달려왔어요. Какой-то сосед прибежал. 아저씨, 우리 집에 저 벌 좀 내쫓아 주세요, 그래. И, значит, сосед просит: дяденька, вот у нас там таракан. 벌이 들어가서 막 돌아다니거든요. А, ой, 이렇게. извините, не таракан, а пчела вот залетела, говорит, избавьте, а пчела летает в комнате. 이 새총 아저씨가 딱 꺼내더니 벌을 탁 쏴가지고 Этот 맞추는 мужчина 거예요. достает свою рогатку и прям попадает в пчелку. 아, 그 정도로 끝나는 게 아닙니다. Но не на этом, не это только он умеет. 이 사람은 그 횟집을 운영해. 회. 살아있는 그 물고기 그 횟집. Этот мужчина, он в себе еще и держит такую столовую, там, где из рыбы готовят блюда из сырых рыб. 아, 요리하려면 꺼내가지고 네, 칼로 네, 잘라야 네. 되잖아, 이렇게. Ну, значит, нужно достать эту рыбу, потом нужно рыбу уже разрезать ножом. 딱 꺼내가지고 새총으로다가 머리를 탁 쏘는 거예요. А, достает, ну рыбу живую ведь достает, там живую рыбу. А он достает живую рыбу и из рогатки убивает эту рыбу. 그러니까 고기가 버르르 떨다가 탁 죽더라고. И эта рыба, значит, в таких судорогах, а потом сразу умирает. 근데 그 고기가 그렇게 맛있대요. И этот, значит, ну, хозяин, значит, столовой говорит: вот таким образом убитая рыба, мясо очень вкусное. 근데 이 사람은 이것이 자기 사명이라는 거예요. И этот мужчина говорит: это для меня это призвание стрелять из рогатки. 그 사람 늘 새총 가지고 다니는 И он 거죠. с собой всегда носит рогатку. 오늘 여러분의 가지고 다니는 것이 뭡니까? А 평생 что 입으려고. вы носите всегда с собой? Что Люди является для будущие вас 바랍니다. темой всей жизни? Вы наслаждайтесь, пожинайте. 아멘. 아멘. 길 가면서 또 기도, 건물 Идете 보면서 또 пешком, 기도. смотрите на что-то, все время молитесь этой же темой молитвы. 기도하겠습니다. Будем молиться. 하나님 감사합니다. Бог, благодарим Тебя. 복음의 참 맛을 누리게 하옵소서. Сделай так, чтобы мы испытали истинный вкус благой вести. 복음 안에 모든 것이 다 있음을 확인하는 시간 되게 하옵소서. Сделай так, чтобы мы могли еще раз утвердиться в том, что в благой вести имеется все. 오직 성령의 충만을 주시옵소서. Господь, дай нам переполнение Святым Духом. 평생 기도 제목을 가지고 24시간 기도가 되어지게 하옵소서. Сделай так, чтобы мы имели тему молитвы для всей нашей жизни и могли молиться им 24 часа. 예수 그리스도 이름으로 기도합나이다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. Аминь.